Shastigrandasya Jnananjana Sharadaya Chakshurumritam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Gurave Gaura Chandraya Radhikaya Tadalaya Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadbhaktaya Namo Namaha Narayanam Namaskritya Naram Cheva Narottamam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jaya Mudire Nashta Praya Shavadreshu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavata Uttama Shloke Bhaktir Bhavati Naishtiki Tada Rajastamo Bhava Tamalu Bhadeshe Chita Yetara Navidam Sitam Sattve Prasidati Sarvatham. First of all, offer my millions of obeisances to my Guru Pad Padma Pilla Parvishnu. Om Vishnu Parashishma Bhakti Vedanta Narayan Goswami Maharaj, then offer obeisances to the Devipad Sanyasis, aided by Shishma Bhakti Dhan Shridhar Maharaj, all the Brahmacharis, Vaishnavas and Vaishnavis who are gathered here, please accept my humble obeisances. Shridhar Maharaj will be coming in 5-10 minutes, so he told me to speak for 5-10 minutes. Shridhar Maharaj сказал, что он подойдет час позже, минут через 5, и попросил меня начать лекцию. He's taking a little rest. Немного отдыхает. So, I will be reading a little bit from the book Srila Gurudev published about Haridas Thakur. Я читал сейчас книгу Шрила Харидаса Такура, которую издал Шрила Гурудев. This book is not yet translated into English or Russian. Она еще не пока не переведена на английский и русский языки. So Srila Gurudev is telling that there are different means of obtaining God in different yuga. Шрила Гурудев описывает, что в разные юги, в разные эпохи времени существовали разные методы, чтобы обрести Бога. In Satyuga, the people used to obtain Bhagavan by meditation. Люди, например, в Сатья-йогу обретали Бога при помощи длительной медитации. In Treta-yuga, people used to obtain God by fire sacrifice. В Трета-йогу люди могли обрести Богу, совершая грандиозные жертвоприношения. In Двапара-йога, people used to obtain God by deity worship. В Двапара-йогу люди обретали Бога благодаря грандиозному поклонению в храмах божествам. But in Kali-yuga, these are useless. Но в Кали-югу все это бесполезно. In Satyuga, people's lifespan was 1 lakh years. В Сатья-югу человеческая жизнь длилась 100 тысяч лет. So they could do austerities for hundreds of thousands of years and get perfection by meditation. Поэтому люди могли заниматься долгой медитацией, как описано, 60 тысяч лет. But in Kali-yuga, the people's lifespan is at the most 100 years. Но сейчас в Кали-югу хорошо, если кто доживает до 100 лет. On top of that, in Kali-yuga, people have too many diseases. И кроме того, в Кали-югу очень много разных видов болезней. So therefore, in Kali-yuga, it is not possible to do meditation. Поэтому медитацией просто физически невозможно заниматься, какой надо. In Treta-yuga, people used to do different fire sacrifices, like Ashwamedh Yajna, Agni Hom, or Gomedh Yajna, means sacrificing a horse, sacrificing a cow, or doing a fire sacrifice with food and other things. Treta-yuga, люди достигали духовного совершенства, проводя различные виды грандиозных жертвоприношений. Ашрамиди Яги, когда приносили в жертву коня, приносили в жертву корову или какие-то другие продукты предлагались жертвенным огнем. And that time the brahmanas, they were very well behaved, they used to follow rules and regulations, and also their mantras were perfected. Means whatever the brahmanas mantra they will chant, that will happen. Тогда были такие идеальные люди по своему образу подобию, по своему образу жизни брахманы, которые обладали необычайно огромной силой. Их мантры у них действовали. If they would tell, oh, Vishnu should come, then that deity would come. If they would say, Shiva should come, Shiva would come. They could summon any deity, and deity would come. They had so much power in their mantras. Брахманы тогда обладали такой, то есть священнослужители обладали такой мантрой, что когда они проводили жертвоприношения, когда они произносили в мантре, пусть появится такой-то бог, или пусть появится Вишну, он появлялся. But in Kali-yuga, such brahmanas are not there who are perfected in the mantras.
Но в Кали-Юге нет таких идеальных людей, которые могли бы обладать такой силой мантры. Actually, in Kali-Yuga, the brahmanas don't follow the rules and regulations which they are supposed to follow. В Кали-Югу люди, даже те, которые родились в брахманах, они не могут следовать правилам предписаниям, не способны следовать правилам предписаниям брахманов. In Kali-Yuga, the brahmanas are only for the namesake. They are really not brahmanas. They just look like brahmanas. А в Кали-Югу, в нашу эпоху, брахманы не только брахманы по названию. Они не способны, у них нет качеств брахманов. Even if you do fire sacrifice with the help of such brahmanas, no benefit will come. Это значит, что даже если вы хотите провести какое-то жертвоприношение и пригласите такого брахмана, вы все равно не получите результат своих усилий. In Dwapar Yuga, the people is to build big temples, install nice deities and worship the deity, and used to get perfection. В Двапара-югу шло строительство колоссальных храмов, которые сейчас можно встретить, например, по миру, в которых проводилось грандиозное поклонение. But in Kali-Yuga, by deity worship, you cannot get perfection because mind is very restless. And when the mind is restless, you don't get perfection in deity worship. Но в Кали-Югу, в современную эпоху, ум совершенно неуправляемый. Человек не может заниматься воздержанием, он не может управлять своим умом. Невозможно поклоняться божествам с таким умом. So Kali-Yuga has three defects: short lifespan, no shortage of good brahmanas, and also restlessness of the mind. И таким образом, у Кали-Юги вот эти три главных недостатка: это короткая жизнь человека. Это нехватка людей с силой, с такой, как брахманов. И третья, the third one? The restlessness of the mind. Неуправляемый ум. So therefore, the meditation, fire sacrifice and deity worship will not work in Kali-Yuga. Поэтому даже если люди будут заниматься медитацией, даже если они будут проводить жертвоприношения или совершать большие поклонения в храмах, оно не будет иметь результата. So the condition of the people is very, very miserable. И поэтому положение людей в нашем мире очень жалкое. So therefore, seeing the condition of the living entities in Kali-Yuga, Bhagavan's heart melted. Бог, глядя на положение людей в современную эпоху, не может смотреть на это спокойно. Сердце его тает от жалости. So to shower the mercy of the people of Kali-Yuga, Bhagavan appeared in the form of his holy name, and he brought all his potencies in the holy name. И тогда Бхагаван, чтобы помочь людям, приходит в это имя, как имя Божье, через которое он дает силу людям. And Bhagavan is very merciful. He knew that people of Kali-Yuga, they are have very little intelligence, they are very unfortunate, and they are very, very lazy. Бхагаван прекрасно понимает, что то, что люди в Кали-Югу очень неудачливы. Те, которые рождаются, люди в Кали-Югу, они очень неудачливы по своей природе. О том, что у них очень маленький интеллект. И the third one. And less intelligence, unfortunate. И очень ленивы. So to Bhagavan, he gave them facility, and he told, "You can chant my name, and no rules, no regulations, nothing." И тогда Бхагаван для того, чтобы хоть как-то помочь людям, сказал: просто повторяйте мое имя, и при этом не нужно следовать больше никаким другим правилам. At any time, at any place, in any circumstances, whether the body is pure or impure, Bhagavan said, "You chant my name." Бхагаван говорит, при любых обстоятельствах, в любое время, даже если тело совершенно нечистое, можно повторять мое имя и получишь все благо. So here many scriptural evidence is given. Gurudev is giving many scriptural evidence about Harinam. И это можно видеть как изречение во многих писаниях. In Treta Yuga, Bhagavan Shri Krishna himself came. В Трета Югу Бхагаван Шри Кришна приходил. In the form of Ram. В образе Рамы. And in Dwapar Yuga he came in the form of Shri Krishna. В Двапара Югу он приходил как Шри Кришна. But in Kali Yuga he appeared in the form of his holy name. А в Кали Югу он приходит как имя Божье. So in Kali Yuga Bhagavan's incarnation is called Nam Avatar.
В Кали-югу инкарнацию Бога называют Нама-аватара. Чайтанья-чаритамру says, Кали-кале-нама-рупе-кришна-аватар, Нама-хайте-сарва-джагата-нистар, Нама-бина-кали-кале-нахи-ара-дхарма, Сарва-мантра-сара-и-кшастра-марма. In Kali-юга, Шри Кришна has appeared in the form of His holy name. Итак, в Кали-югу Шри Кришна приходит как имя Кришна. The whole world will be delivered by just chanting Krishna Nam. И весь мир будет спасен просто при повторении имени Кришна. All religions other than the holy name of Krishna are useless in Kali-yuga. В Кали-югу бесполезны любые религии, кроме как повторения имени Кришны. The essence of all the mantras in the world is Hari Nam. Суть всех мантр, суть всех ведических мантр заложена просто в имени Кришна. And this is the essence and confidential meaning of all the scriptures in the world, the Hari Nam. И это сокровенное значение всей ведической литературы. And this Nama Sankirtan will destroy all the obstacles of Kali Yuga. Нама Санкиртана освободит от любых препятствий в Кали Югу. In there is one Upanishad called Kali Santaran Upanishad. Есть такая Упанишада, Кали Сантара Упанишад. In that Upanishad is told. Там говорится. Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Ити Шодашакам Намнам Кали Калмашанашанам Натаха Паратаро Пая Сарвавидешу Дришьяте. There are 16 names of God called Харе Кришна, like that. Есть 16 имен Бога Харе Кришна Рама. So Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. 16 names are there, and they will destroy all the contamination of Kali Yuga. Вот эти имена Бога исполнены и способны уничтожить любую скверну Кали Юги. If you study all the Vedas, you'll not find any better means of emancipation other than this Mahamantra. Если изучить все веды, невозможно найти какого-то метода лучше, чем этот. In Kali Yuga, all the means like meditation, deity worship, fire sacrifice, all are useless in Kali Yuga. В Kali Yuga бесполезно заниматься медитацией, жертвоприношением, поклонением в храме. In Brihad Narada Purana it is told, Harir Nama Iva Nama Iva Nama Iva Mama Jivanam. Kalau nasteva, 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 gataranyatham. In Satyuga, there was a prominence of meditation. Satyuga, главная практика была, это была медитация. In Treta-yuga, there was the prominence of fire sacrifice. В Treta-yuga главенство отдавали жертвоприношения. In Dwapara-yuga, there was a prominence of deity worship. В Dwapara-yuga главная духовная практика считалась поклонение в храме. But in Kali-yuga, only the Hari Nam is my life. The name of Hari is my very life. Но в Кали-югу только лишь имя Хари – это вся моя жизнь. In Kali Yuga, other than the holy name, there is no other way. There is no other way. There is no other way. И здесь в этом изречении говорится, кроме как Хари Кришна Махамантры, нет другого способа, нет другого способа, нет другого способа это получить. Three times it is told, no other way, no other way, no other way. This means all other means are useless in Kali Yuga. То есть, указывая три раза об одном и том же, говорит о том, что все остальное просто бесполезно в Кали Югу. If you chant Harinam, then defects of Kali Yuga will not touch you. Если человек повторяет Харинам, то все недостатки Кали-юги его не тронут. Брихад Нарада Пурана says, Харе Кешава Говинда Васудева Джаганмая Итирантие Нитьям Нахитан Бадате Кали. If the devotees always chant, Hey Харе, Hey Говинда, Hey Кешава, Hey Васудева, Hey Джаганмая, if they do Киртан like this, then the effect of Кали-юга will not give them trouble. Браманда Пурана. This is, I think, Брихад Нарада Пурана. В Нарадия Пуране написано, если человек будет совершать киртан, называя «О Хари», «О Кришна», «О Говинда», «О Васудева», то Кали-юга его не тронет. So all the potencies of Bhagavan are present in the holy name. Вся сила Бога присутствует в его имени. Сканда Пуран says,
дана брата тапастирта кшетрадинам жаястита шактайо дева махатам сарвапапахара шуба раджасуя шамеданам гьяна саддхатма вастуна акршарина сарва стапита свешу намашу. All the potency in charity, austerities, vows, holy places, deities, all the good pious activities to remove the sins, in the fire sacrifice, in Rajasuya Nashyamed sacrifice, all these potencies are stored in the holy name. Lord Krishna brought his potencies from all these things and put in his holy name. В Сканда Пуране, да? Yes, Сканда Пуране. В Сканда Пуране говорится о том, что вся сила подаяния, вся сила паломничества, вся сила поклонения, вся сила жертвоприношения, вся сила аскез заложена в силе святом имени. Кришна просто отдает всю эту силу в своем имени. And Nama Sankirtan is possible in any condition, every condition, whatever condition you are in, you can do Nama Sankirtan. И Нама Санкиртан можно совершать при любых обстоятельствах, в любых условиях. There is one Puran called Vishnu Dharmottar Puran. It says, Na desha niyamas tasmin, na kala niyamas tatha, no chishthado nishedasti shri harir namni mantra lubdakam. Oh devotee, you are very greedy to chant the holy name. Вишнанадея Пуране говорится: «О преданный, ты очень жаден к повторению святого имени». There is no consideration of country or time for chanting Harinam. Не рассматривается ни время, ни место, ни обстоятельства при повторении имени Бога. Any country of the world, any time, morning, noon, night, any time we can chant Harinam. Это можно делать в любой стране и в любом времени суток. Even while you are eating. With your mouth, which is contaminated while eating, you can chant Hari Nam. Даже когда человек принимает пищу, когда при этом он оскверняется, то в этот момент тоже можно повторять святое имя. Even the body is impure, you can chant Hari Nam. Даже когда тело очень грязное, все равно можно повторять имя Бога. It means in purified or impurified condition, impure condition, any living entity can chant Hari Nam. То есть в чистом ты состоянии или нет, ты все равно можешь повторять имя Бога и получать всю силу. But there are many, many limbs of devotional service. But if you chant Hari Nam, if you do Hari Nam Sankirtan, then all the limbs are completed of Bhagavan. Есть разные виды преданного служения Богу, но если просто повторять Его имя, там заключено все остальное. Шримад Бхагаватам in 8th canto it is described: Мантратас тантратас чедрам деша калхар вастута сарвам кароте нишчедрам анусанкиртанам тава. Шри Шукрачарджа, the guru of the demons, he told. В Шримад Бхагаватам 8 песне говорит Шанкарачарья, гуру Шукрачарья, учитель для всех демонов. Suppose there are some mistakes in chanting mantras because sometimes the sound is not correct. Or if you are doing some tantra rituals and you can make some mistake. Or according to time, place and circumstances, giving charity, there may be a mistake. But if you do Naam Sankirtan, then all these mistakes are corrected in mantra, tantra and desh, kal, patra, everything. Он говорит, что человек в своей практике может совершать ошибки. Например, если он дает кому-то милостыню, может сделать ошибку. Если он совершает жертвоприношение, он может сделать ошибку. Если он произносит определенную мантру, он может сделать ошибку в этом произнесении. А Нама Санкиртана способна очистить от всех этих ошибок, выравнивает все эти ошибки. But in Kali Yuga there is one great quality. And what is the quality? In Shrimad Bhagavatam 12th canto says, Kaler dosha nidhe rajan asti eko mahan guna kirtana deva krishnasya mukta sangha param brajet. This Kali Yuga is the ocean of faults. But, O king, there is one great quality in Kali Yuga. That if someone will do the kirtan of Krishna's names, then that living entity will become free from the bondage of material existence and he will meet Krishna face to face.
В 12-й песне Шримад Бхагава там говорится о превосходном положении Кали-йоги. Там говорится, несмотря на то, что это эпоха раздора и лицемерия, насилия, если человек рождается в эту эпоху, в Кали-йогу, если он совершает нама-санкиртану, то он освобождается от материального рабства и лицом к лицу встречается с Кришной. In Bhagavatam 11 canto says, Kalim sava jayantarya gunagya saravagina yatra sankirtane naiva sarvasartho vilabhyate. So, in Kali Yuga, simply by performing Harinam Sankirtan, one will get all one's desires. So therefore, the great personalities who know the essence and who know the good quality of Kali Yuga, they say that this Kali Yuga is very fortunate. Because all desires are fulfilled by chanting Harinam in this Kali Yuga. This is a great fortunate Yuga. В 11-й песне Шримад Бхагаватам мудрецы описываются, как мудрецы прославляют. Те, кто повторяют святое имя, у них исполняются все желания. Это необычайно удачливые души, потому что благодаря святое имя исполняет все их желания. In Kali Yuga, the Harinam is more prominent. The evidence of this is given in Padmottar Khanda, Padma Puran, that Dhyayan Krte Ajanyadne Tretayam Dvapare Archanya Apnoti Da Apnoti Kalav Sankirta Keshavam. If you do meditation in Satya Yuga, if you do fire sacrifice in Treta Yuga, if you do deity worship in Dvapara Yuga, what benefit you receive in Kali Yuga, simply by doing Harinam Sankirtan, you will get the same benefit. Which Purana? This is Padmottar. В Падмоттар Пуране говорится о том, что совершая санкиртан, ты получаешь то же самое благо, от, что и от милостыни, от медитации и от жертвоприношений. Бхагаватам also says in 12th canto, Крите ядхьяйто вишнам третаям яджато махай двапаре паричарьяям калота дхари киртанат. Шримад Бхагаватам says, in Сатьюга, benefit that comes by meditating on Vishnu, in Treta Yuga by fire sacrifice, and in Dwapara Yuga by doing deity worship, whatever is obtained, in Kali Yuga, the living entity can obtain that by simply Harinam Kirtan. То же самое говорится в 12-й песне Шримад Бхагаватам. Там говорится, если человек достигает совершенства в медитации на Господа Вишну, если человек совершает достигает совершенства при жертвоприношениях, при всех видах жертвоприношений. Если человек достигает совершенства при поклонении божествам, то человек, повторяющий нама санкиртану, достигает всего этого только благодаря нама санкиртане. But the living entities of Kali Yuga, they disrespect the Harinam, which is most auspicious. They don't show any respect to Harinam. People of Kali Yuga. Но люди Кали-йоги, к своему несчастью, не проявляют должного почитания к этому процессу, к воспеванию святого имени. Шримад Бхагаватам 12th canto says, Яннама деям рьямана атура патан скаланва вивашо грунан пуман вимукта кармар гала уттамам гатим прапноти якшандинатам калоу жана. At the time of death, in a desperate condition, if one chants Harinam, or one is falling down from a ladder, or one is slipping down on the snow and chants Hare Krishna, then even if one chants even just one name of Krishna, one name, not two, just one name, then all his material bondage is finished and he will obtain the topmost destination in the spiritual world. Even he is falling down from ladder and from snow. Snow, anywhere is slipping, his foot is slipping down, he is falling down. It means he has to die? No, not necessary. Sometimes he is dying. Very helpless condition. In death, you cannot help. But yeah, sometimes you are... В 12-й песне Бхагаватам говорится, что когда человек умирает, он находится в очень плачевном, болезненном состоянии. И если в этот момент... Махарадж как бы добавляет, а если он также либо падает с лестницы, либо подсказывается на льду, то если он повторяет имя Кришны, да, не нужно повторять даже два раза Кришна, хотя бы он один раз повторяет имя Кришны
в момент смерти он достигает все совершенства, отправляется к Богу. But alas, alas, the people of Kali Yuga, they don't worship Bhagavan, who's so merciful. Но, к сожалению, люди в Кали-Юге не поклоняются Верховной Личности Бога. So there are many liberated personalities who are free from all the four defects: Brahma, Pramad, Viparilipsa, Karana, Pato, imperfect senses, tendency to commit mistakes, cheating propensity. So all these such liberated persons who can see the past, present and future, they are told in Kali Yuga, the living entities will be delivered only by Harinam Sankirtan, there is no other way. В Писаниях подтверждается, что есть люди, есть личности, которые свободны от человеческих недостатков, у которых не ограничены чувства, свои возможности, те, которые не обманывают, те, которые не находятся в иллюзии. И все они заключают о том, что благодаря Санкиртане человек достигает совершенства. And also Bhagavan Sri Chaitanya Mahaprabhu and his associates also instructed the jivas to chant Harinam. Также Бхагаван Шри Чайтанья Махапрабху также наставляет жив Кали-Югу повторять Святое Имя. Although the scriptures everywhere they describe the glories of Shri Harinam Sankirtan, but the people, unfortunate people of Kali-Yuga, they don't have the potency that they can collect the essence of all the scriptures and try to implement in their life. They have no strength. Несмотря на то, что во всей ведической литературе можно увидеть изречение о том, что именно Харинама Санкиртана является спасением для человека в Кали-Югу, но, к сожалению, люди в Кали-Югу обладают очень маленьким потенциалом изучения Писания и понимания ее сути. Therefore, Bhagavan Shri Krishna was very merciful. He personally came in the form of Shri Chaitanya Mahaprabhu and he told all the jivas, instructed the jivas to do Harinam Sankirtan. This will purify the all impurities of Kali Yuga. И видя о том, что люди в Кали-Югу не следуют этого, Кришна приходит как Шри Чайтанья Махапрабху и сам наставляет их, показывая на своем примере, как повторять имя Бога. And Chaitanya Mahaprabhu also instructed from time to time that one should chant Harinam. И Махапрабху from time to time. He instructed. He gave instructions. И Махапрабху очень часто в своей жизни можно видеть, что тоже дает наставление повторять Харинам. There is a very nice book called Chaitanya Charitamrit. Есть книга о Чайтанья Чаритамрита. This book has the instructions of Chaitanya Mahaprabhu. Она собрана из наставлений Шри Чайтанья Махапрабху. Chaitanya Mahaprabhu told, Nama bina kali kale nayar dharma sarva mantra sara nama ei shastra marma sadhya sadhana tattva je kichu mil sakala hari nama sankirtane milive sakala. Chaitanya Mahaprabhu told that in Kali Yuga the living entities have no other business other than chanting Hari Nama. Махапрабху говорил, нет другого дела у человека в Кали-Югу, кроме как повторения святого имени Бога. All the scriptures declare that the holy name of Shri Krishna is the essence of all the mantras in the world. Все писания вед заключают о том, что повторение имени Бога заключает в себе всю суть знания. Whatever sadhya means the goal and whatever the means are there, you'll obtain them by Harinam Sankirtan. Все какие есть виды достижения совершенства садья, все любые духовные практики будут успешны только в том случае, если они сочетаются с Харинама Санкиртаной. Нама Санкиртане Хая Сарванартанаша Сарвашуводая Кришна Премера Улласа Санкиртана Хайте Папа Сансара Нашана Читта Шудди Сарва Бхакти Садана Удгама Кришна Према Удгама Према Амрута Асвадана Кришна Прапти Сева Амрута Самудре Маджана. Mahaprabhu is telling further that by simply doing Shri Krishna Sankirtan, chanting of Shri Krishna's names, all anarthas, all unwanted habits and bad qualities will go away. Махапрабху говорит дальше, только благодаря
только на основе Харинамы Санкиртаны человек может избавиться от всех своих дурных склонностей и привычек. Your heart will be cleansed. Your sins of lifetime after lifetime will go away, and you will become free from the repetition of birth and death. Человек, совершая Харинама Санкиртану, получит то, что его сердце станет чистым. Он избавится от последствий всех своих грехов в прошлых жизнях и освободится из круговорота рождения и смерти. All types of auspiciousness will manifest in your life if you chant Harinam. У него в жизни придет все виды блага. And all the prema bhakti, all the means of prema bhakti will manifest in your body. И самое главное, у него в теле появится, у него в сердце появится чистая любовь к Богу, према. You'll develop Krishna prema by chanting Harinam. Просто благодаря повторению Харинама он будет испытывать любовь к Богу. You'll begin to relish the nectar of prema. Он сможет наслаждаться этим сладким нектаром премы. And you'll see Krishna face to face. И он будет способен видеть Кришну лицом к лицу. And ultimately you'll get your seva amrut, the nectar of seva in Golok Vrindavan. И сможет обрести сева амриту, то есть сладкий нектар своего служения в духовном мире Голоке. And the whole existence will become very cooling and very pure. И тогда все его существование сразу получит долгожданную прохладу и нежность. Not only Mahaprabhu himself, but his right hand Nityananda Prabhu and his left hand Haridas Thakur, they went door to door and told people to chant Krishna Nam. Не только Махапрабху давал эти наставления, его правая рука Нитянанда Прабху, его левая рука Шрила Харидас Такур отправлялись от дома к дому, чтобы учить людей Харинама Санкиртане. Especially Haridas Thakur, among all the dear associates of Chaitanya Mahaprabhu, he manifested the unlimited glories of Harinam in the whole world. Особенно Шрила Харидас Такур явил миру бесконечную славу святого имени Бога. In this world, that the living entities, they don't have any faith, or they don't understand the importance of any object, until they see some miracle. В эту эпоху у людей совершенно нет веры. Они могут поверить только в то, что покажет им, даст им, они поверят только, если покажут им чудеса. So through Haridas Thakur, Chaitanya Mahaprabhu showed the whole world that even the lower benefit, the Gauna phal, means the secondary benefit of Harinam, the biggest of the biggest obstacles are come easily transcended. И через Шрилу Харидаса Такура Махапрабху демонстрировал всему миру, как чудесным образом можно избавляться от всех препятствий. And as a main result of chanting Harinam, one will obtain the special mercy of Bhagavan. И main result of chanting Harinam is that to receive the special mercy of Bhagavan. И главным результатом повторения святого имени это обретение нам према. So one will have prem, special mercy is prem. So the scriptures describe elaborately the glories of Shri Krishna Sankirtan. Писание очень широко прославляет нама Санкиртану. So therefore, to distribute this Shri Krishna Sankirtan, Bhagavan Shri Krishna himself came to this world in the form of Shri Chaitanya Mahaprabhu. И поэтому, чтобы дать славу Харинама Санкиртана, Бхагаван сам приходит на эту землю, чтобы сделать это. Now Srila Gurudev is telling that Shri Haridas Thakur, his entire life, every moment, day and night, he was absorbed in Shri Krishna Sankirtan. Далее Шрила Гурудев говорит, вся жизнь Шрила Харидаса Такура показывала, как каждый момент своего времени он был погружен в Харинама Санкиртану. And the life history of Haridas Thakur is full of so many important incidences. If you follow these teachings of Haridas Thakur, then one will obtain the pure love of Krishna as taught by Chaitanya Mahaprabhu. And the life of the living entity will be completely successful. И жизнь Шрилы Харидас Такура наполнена удивительными событиями, видя которые, понимая которые, дарует человеку глубокую веру и Кришна прему. Now we'll try to understand
What is the nature of Namacharya Srila Haridasa Thakur? Who is Namacharya Haridasa Thakur? Давайте поймем качество Намачарья Шрила Харидаса Такура. Кто такой Харидас Такур? Chaitanya Mahaprabhu had one associate by the name Shivananda Sen, and Shivananda Sen's son, Shri Kavikaranapur, wrote one book, Gaura Ganodesha Dipika. У Шри Чайтанья Махапрабху был его близкий спутник Шивананда Сен. Его сын Шри Кави Карнапур написал книгу Гаура Ганадеша Дипика. And he has written in that book. В этой книге написано. Ручикасья муне путро намна брахма махатапа пралладена самам жато харидаса кхёпи сан. There was a great sage by the name Ричик, and his son, he became Haridas Thakur in next lifetime. Там описано о том, что был один великий мудрец прошлого, Риши Ричик. Ричик is the Ричик, is the father, and his son. Его сын, его and his сын, son's name is Mahatapa. Махатапа, который позже стал Шрила Харидасом Такура. But also there are two more personalities in Haridas Thakur. One is Brahma, and other one is Shri Prahlad. То есть в следующей жизни он стал Шрилом Харидаса Такуром. Кроме того, еще две другие личности находятся в Харидасе Такуре. Это Прохлада и сам Господь Брахма. So in Gaurada Ganadesha Dipika it is told, Murari Gupta Charane Chaitanya Charitamrute Ukto Munisuta Pratas Tulasi Patram Aharanam Adhautam Avishaptastam Tit Trayamanatam gata saiva haridasa sanjata parama bhaktiman. In the book called Shri Chaitanya Charitamrut, written by Murari Gupta, it is told. Shri Chaitanya Charitamrut, now it is known as Shri Chaitanya Charit. They changed the name because to avoid the confusion. Сейчас в книге Чайтанья Чарит Мурари Гупта написано следующее. That one time, one son of a Rishi, Rishik, he went to collect tulsi leaf. Однажды сын мудреца Риши, Ричика, отправился за листиками туласи для поклонения божествам. So this little boy called Mahatapa, he did not wash the tulsi leaf. И этот мальчик Махатапа, он не помыл лепестки туласи, когда принес для поклонения божествам. And without washing, he gave it to his father. Он просто передал их своему отцу. So for serving Bhagavan. Чтобы им служить божествам. So that time his father became very angry with him. И тогда его отец очень рассердился на него. Because when you offer tulsi to Bhagavan, you must wash it and then offer to Bhagavan. Потому что чтобы предлагать листики туласи Бхагавану, прежде их нужно помыть. So father became angry. Son didn't wash tulsi. И отец, обнаружив о том, что сын передал ему грязные туласи, очень на него рассердился. So father cursed him. You'll become Yavan. You'll become a Muslim. Отец даже проклял его, чтобы он родился в семье мусульман. So by the curse, a curse of his father, that the son of this Muni, Mahatapa, he became Haridas Thakur. Так он, родившись в следующей жизни, стал Харишилом Харидасом Такуром. Нитай Гаур Премананде, Хари Хари Бхагаван, Чаракал Бхатра Вишна, Паси Вишна Вилам. Махарадж спрашивает, кто эти два человека? Ну, ты же их усидела. А вы как сюда попали? Из Ачинска. Кто вас пригласил? Индулекха, наверное. Да. In Ачинск they made the invitation, so they just came by phone themselves, Махарадж. А как вас зовут? Игорь и Ринат. Спасибо. थोड़ा हरी नाम ये गुरुजी का किताब पढ़ के सुना है हरिदास ठाकुर महाराज говорит я сейчас напоминаю вчера я что завтра буду спрашивать чтобы вы доказали о том кто вы есть по лекции которую он давал прежде кто будет начнет рассказывать Индулешка хочет. Like this, if I am some happy, some just, I say who want to get puja,
Something before I am know who am I, then you can do something. Without I ask him where are you going, well I don't know, that means you are pagal. Necessary part is to understand who am I, then you can do something. Without heart you are doing everything with Maharaj. Итак, Махарадж говорит, сейчас нужно будет рассказать о том, кто я. Когда вы приходите на работу, когда вам нужна какая-то работа, вас спросят, кто вы и какая у вас квалификация, на что вы способны. Тогда вы говорите, меня зовут так-то, и я вот специалист в такой-то области. Он говорит, без понимания о том, кто я, невозможно делать никакую деятельность. Это все, вся наша деятельность становится на том понимании, кем мы себя считаем. И если человек не знает, кто он, и будет что-то делать, его будут считать за безумца, сумасшедшего. Yes, Махарадж. И поэтому Шрила, великий святой Санатана Госвами Пад, учит нас, с какими вопросами подходить к святому человеку. Он подходит к Шри Чайтанья Махапрабху и спрашивает, кто я на самом деле? Что я делаю в этом мире? Почему мне приходится страдать в этом мире? Это те самые главные вопросы, с которых начинается духовная жизнь. И вот тема сегодняшней лекции, мы будем вспоминать и изучать заново о том, кто же мы на самом деле. Кто мы на самом деле? Тело мы это или душа? Когда душа, когда человек умирает, то мы можем видеть, что тело инертно. То есть лежит тело, а души нет. И это тело, оно состоит из мяса, костей, слизи, испражнений, всего остального. А души там нет, оно просто лежит. Когда душа уходит, то отношения все тоже прерываются с этим телом. То есть люди даже не хотят никаких отношений иметь больше дальше с этим телом, потому что там нет души. Когда также вот интересные традиции в Индии есть, когда тело умирает, когда человек умирает, оно тело становится нечистым. Это значит, что там нет души, и нужно после этого, даже если мы прикоснулись к телу, нужно омыться, принять омовение. Также и на Руси тоже, когда погребальная церемония прошла, нужно помыть руки. Тело нечистое, там это только мясо. И мы не можем сказать, что мы рука, мы не можем сказать, что мы голова, что мы это тело. Нет, мы говорим, что это моя рука, это моя голова, это мое тело. Мы говорим, что это моя мама, это мой духовный учитель, это мой друг. Это значит, что мы имеем отношения. Но мы имеем отношения не с телом, с телом, мы имеем отношения душа с душой. Очень интересную историю приводил в тот раз Махарадж. Это история Шаст. Один царь, он погиб на сражении.
И его жены тогда было, он царь мог иметь много жен, это было вполне нормально, хорошо. И его жены, они причитали, он ушел, они плакали, очень стенали. И тогда Бог смерти, Ямараш, жалился над ними и пришел к ним в образе мальчика, святого брамана, такого мальчика, да, и попытался объяснить, спросил, он их спросил, почему вы так плачете, почему вы так стенаете. Они сказали, вот наш муж, он покинул нас, он ушел. Но мальчик тогда, Ямараш в образе мальчика спросил, ну куда же он ушел? Ведь он здесь лежит, вот он здесь, куда он ушел, вы же его видите. Но они все равно продолжали плакать. И тогда мальчик объяснил, что он никуда не ушел, он здесь. О, то есть он никуда не ушел, его просто душа покинула тело. Тело осталось здесь. Тогда жены, они утешились, потому что они поняли, что они никогда не видели того, кто ушел. Они никогда, они даже, они отношения вот с этим телом развивали, они не знают, кто он на самом деле был. Эта история говорит о том, что мы не видим тех, кто мы на самом деле, если мы не знаем, кто мы на самом деле. Душу не видно. Так же, как мы не видим электричество, так же, как мы не видим воздух, другие различные проявления в этом мире, мы не видим душу. И душа, она это самая тонкая из материи. Существует земля, вода, огонь. Это самая тонкая из субстанции, вот, да. И существует земля, вода, огонь, эфир, ум, разум, ложное эго, и самое тонкое – это душа. А признаком души является это сознание тела, потому что душа – это концентрированное сознание. Также много мы можем видеть, очень много примеров, когда душа, клиническая смерть, когда душа выходила из тела. Такой один пример тоже Махараш очень интересный приводил в Германии. Человек умер, была операция, человек умер, и так показалось, да, это была клиническая смерть, но сначала это было непонятно. И врач, который делал операцию, он расслабился, начал заигрывать со своей помощницей, медсестрой, и они начали надсмеиваться над тем, кто умер, над этим телом лежащим. Но он не умер, он в это время вышел из тела, он это все видел, ему это не понравилось. Вот. И когда он уже ожил, там его реанимировали, он предъявил претензии этому врачу. Почему он так плохо отзывался, почему он надшучивал над ним. И этот случай, он говорит о том, что душа действительно вышла. И таких очень много случаев, когда душа выходит из тела, и она видит, а потому что душа это, да, это сознание, она видит все, что происходит. Можем сказать, из этих примеров можем сказать, что действительно, да, душа, она отлична от тела. Есть еще другие примеры про мальчика из Индии. Я могу рассказать, могут кто-то другие рассказать. Сейчас ученые, они очень много исследуют область реинкарнации, то есть есть очень много примеров, когда люди, допустим, вспоминают свои прошлые жизни. И таких примеров тысяча. Вот один из этих примеров. Жил мальчик в одной деревне, и вдруг он внезапно заговорил на другом языке. И начал рассказывать своим родителям, что вот давайте поедем туда, вот я это знаю, это место. И они отправились совершенно в другую деревню, и он увидел и говорит, что это вот мой дом, зашел в дом, а там, говорит, это моя жена, это мой сын. Как бы он вспомнил это все. И в доказательство, еще более точное доказательство, он сказал, что где зарыты сокровища, то есть он зарыл там деньги где-то в огороде. И они откопали, нашли это. И сейчас до сих пор идет суд о том, что ну, кому достанутся эти деньги. То есть и таких примеров их очень много. Также существует вот насчет того, что как бы существует душа, есть очень много практик из йоги, когда
с помощью практики они могут выходить из своего тела, то есть и обратно возвращаться. То есть душа может выходить из тела и обратно возвращаться. То есть это существует такая, как называется, аштанга-йога. Аштанга-йога, да. Да, вот я хотела еще другую сейчас рассказать. И вот одна история тоже. Шринивас Ачарья, он вошел в медитацию, и как бы все заметили это, но его тело, оно оставалось недвижимым, то есть он не двигалось совершенно. Все забеспокоились, и они позвали его ученика Рамануджа Ачарья. Ну и спросили, что случилось. И тогда Рамануджа Ачарья, он посмотрел... Рамачандра. Он посмотрел на своего духовного учителя, сел рядом с ним и тоже вошел в медитацию. И тогда он нашел своего учителя, то есть медитации на Голоке Вриндаване. И там все искали кольцо Шримати Радхарани. Она его потеряла, и то есть все были очень встревожены, потому что она не могла вернуться без кольца домой, ну как бы ее обвинят тогда в неверности. И все очень его искали. И тогда Рамачандра, он тоже начал искать это кольцо и нашел его в лотосе. Принес своему духовному учителю, отдал, то есть, ну, потом они отдали Шримати Радхарани, все были очень счастливы. И вот, как бы, и после этой медитации они снова вошли, то есть, обратно ну, в свои тела. То есть душа, она вечная, ее невозможно разрушить ни огнем, ни воздухом, ни землей, то есть она вечно юная душа. Она не рождается и не умирает. Она существует столько же, сколько существует Господь. И сам Кришна, он оставляет Бхагавадгите Арджуну, что ты не бойся сражаться. То есть никто не умрет в этом сражении. Душа, она вечная. Ну, еще много примеров, может, что-то другое расскажет. Что? Ну, я примеры так не помню. Я расскажу, что... Тетрадки просто у меня нет. Забыла в Новосибирске. В общем, мы можем на элементарных примерах своих же в отношениях можем наблюдать, что мы душа. Даже элементарно, когда ты ощущаешь какие-то... Ну, что-то ощущаешь к человеку, ты говоришь там, я тебя люблю, ты всегда руку кладешь на сердце, ты не говоришь там на ногу, я тебя люблю, там, или еще куда-то, как бы, все равно это естественно образно происходит, что я тебя люблю, там, я счастлив, ты всегда прикасаешься к душе. Да, даже когда хочешь обнять какого-то человека, то хочется, чтобы две души прильнули, как бы, вот это ощущение постоянно присутствует, вот. И также... Мы постоянно пытаем удовлетворить себя какими-то материальными чувствами. Мы покупаем себе там одежду, там еще лучше одежду, машину, еще лучше машину, что-то не то, хочется еще чего-то больше. Покупаешь квартиру, ну, кажется, маленькая, еще надо больше. И, в общем, ты пытаешься улучшать вот эти вроде бы условия, но не получаешь удовлетворения. И потом такой щелчок в голове, понимаешь, что что-то здесь не так, потому что, видимо... Ты это не это тело, и материально не удовлетворить себя. И потом ты понимаешь, что душа, она вечная, и душу можно удовлетворить только духовным. И вот как раз пища для души является повторение святых имен, то, чем мы занимаемся. Вот. Поэтому Хари Кришна. Ну, к вышесказанному еще немножко доказательств того, что мы не тело, а душа. Как Дити сказала, что когда мы что-то делаем, да, и когда нас спрашивают, кто это сделал, мы показываем, что это я сделал, то есть в область сердца. Это говорит о том, что душа находится в области сердца. Вот. И когда нас спрашивают, да, вот, а ты видел душу вообще сам?
как бы, ну, на этом можно ответить просто, как бы. А ты видел воздух? На самом деле, вы видели воздух? Нет, но он есть. То есть, да, вы им дышите. Также мы его не можем видеть материальными глазами, как бы, потому что он более тонкий, чем наше зрение. Вот. А размер души – это 1/10 кончика волоса. То есть ее невозможно увидеть материальными глазами. Вот. Если мы что-то не видим, это не значит, что этого нет. Мы видим только грубую материю, но не можем видеть тонкую. Мы видим воду в стакане, но не можем видеть бактерии, молекулы и так далее. То есть, вот, немножко доказательство того, что мы не тело, мы душа. Харе Кришна. Спасибо. In the area of heart. Therefore, when we said, when somebody asked, who did this? And we said, oh, I did this. This is our soul. Также могу добавить и про мысли. То есть у нас есть мысли, но мы их не можем видеть. Вот. Но они, тем не менее, существуют. Что еще не осталось не сказано? А еще кто-нибудь есть? Если никого нет, то... Ну, могу еще я дополнить к этому. Главный признак души есть такой. Ну, наверное, вы хотите сказать про главный признак? Ну, еще один из признаков, то, что мы душа. Ну, допустим, мы обладаем сознанием, вот, и кого-то долго не видели, вот, и а нам люди говорят, о, как ты изменился, ты повзрослел, а мы этого не ощущаем, то есть мы остаемся такими же, какие есть, то есть это опыт нашего тела, это не наш опыт, вот, это еще одно доказательство того, что мы не являемся этим телом, мы душа. Еще мне понравилась, запомнилась одна история, Махараджи рассказывали в прошлый раз, когда в Индии привезли семейную пару, а супруга умерла, вот, и как бы, ну, говорят, ну, положили ее куда-то, не помню, там, и мужу говорят, ну, посиди с ней, это как бы ночь. Нет, я не буду с ней сидеть, я боюсь, ты же так ее любил, ты 40 лет с ней прожил, я не буду с ней сидеть, я боюсь, это же твоя жена. Нет, это не моя жена, кто это? Не знаю, я не буду, я ее боюсь, в общем. Вот, в общем, он испугался и не стал с ней сидеть. То есть, это уже была не его жена, она ушла из этого тела, осталось просто одно тело, грубое. Ну, то есть, все мы являемся частичками Бога. То есть, мы обладаем всеми качествами, которыми обладает сам Господь, только намного в меньшем объеме, в меньшем количестве. То есть, мы... ну, кто скажет? Сатчитананда? Господь, он Сат-Читананда, это значит, что он вечный, исполнен знаний, и он вечно счастлив. Также и мы.
Мы все время хотим быть вечными, мы все время хотим быть красивыми. Мы делают люди пластические операции, красятся, причесываются, пытаются продлить свою молодость. И это видно на каждом шагу. Очень много салонов красоты, особенно для женщин. Поэтому мы можем видеть, что вот эти качества присутствуют и в нас. Это сад. Чит. Чит – это знание. Мы все время стремимся к знаниям, больше и больше знать. Очень много заканчиваем различных институтов, изучаем разные языки. Для чего это нужно? Люди некоторые вообще по 10 языков знают. Также эти качества присутствуют в нас. Это качество Господа. И Ананда – это... Блаженство – это значит счастье, то есть он вечно счастлив, у него нет страданий, он пребывает в вечной радости, в вечном блаженстве, он очень красивый, прекрасный. И вот эти качества также... И поэтому поэтому не хотим страдать, поэтому мы хотим быть таким же, как он, а мы его дети, мы его частички мелкие. Хари Кришна, Хари Кришна. Есть еще главный признак души. Главный признак души – это наше сознание. Как оно проявляется? То есть, если, допустим, ущипнуть соседа, да, то ему это действительно не понравится, он обидится на вас, там, ему станет больно. А, к примеру, если мертвое тело ущипнуть, да, ему будет все равно. Что ты с ним можешь сделать? Хоть его разруби на куски, и он ничего не почувствует. Это вот главный признак того, что в теле, в живом присутствует сознание. Сознание и consciousness. Эмоции, да? Эмоции. Нарай. Три функции души заключаются в том, что она, душа, думает, желает, и она развивается, она движется, она деятельна. То есть думать, желать и совершать действия. Oh, Hare Krishna. Before you hearing, this is 64 kind of limbs of bhakti. Mm-hmm. Yeah? This is the 64 and this, you are some limbs of bhakti already you listening. Now they are coming one limbs of bhakti. This is the sankirtan. This is the sankirtan. Mm-hmm. This is which number? This is the 33. Mm-hmm. Продолжаем слушать из Бхакти Расамрита Синду Бинду о видах служения Богу. Дошли до 33-го пункта, 33-й пункт, который как раз является Харинама Санкиртаной. So this Kali Yuga telling if so many limbs of bhakti, but this Kali Yuga topmost limbs of bhakti is the sankirtan. Sankirtan meaning when you are so many devotees with together and doing kirtan, this name is the sankirtan. Итак, говорится о том, что среди самых разных видов духовных практик самым могущественным является харинама санкиртана. Что такое харинама санкиртана? Это значит, что сидят множество людей и все вместе поют имя Бога. Это харинама санкиртана. Yeah, telling why this Kali Yuga, this Harinam Sankirtan, this limbs of bhakti is the topmost. Why? What is the reason? Tell the reason is the telling like this. Now you are listening, sometimes what happening? You have become some sleep.
Sometimes our body comes from boreness, you know. Sometimes our mind going here and there, not fixed mind. But when doing some sankirtan, everybody becomes fresh. Maybe complete new knowledge came. Everybody wake up. Он говорит, какой бы вы практикой ни занимались, например, вы слушаете лекцию Хари Катху, вы при этом будете чувствовать сонливость, вы потеряете сосредоточенность ума. Но если вдруг мы сейчас будем совершать Харинама Санкиртану, если мы сейчас начнем петь имена Бога, то вы все сразу воспрянете, и у вас будет много сил. Сразу сосредоточенность вернется, концентрация ума вернется. Now you can realize this thing. Now you are sit down. When only 1-2 minutes do kirtan, how you are become feeling relaxed. Можете сами это почувствовать, если сейчас вот сядете и в течение 2 минут сделаем Харинама Санкиртана. Everyone do. Well, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. Bolo Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. More auspicious. Anyhow, if somebody chants the name of Lord Krishna, this all kind of a sinful activity is the finishing and comes of transcendental blissful karma. Итак, писания, ведические писания говорят, что имя Бога это слаще всего самого сладкого и полезнее всего самого полезного на свете. Finish. So telling yet why this Krishna's name, Lord's name so sweet? Why? Origin. Почему же имя Кришны так сладостно? В чем причина? Yeah, you saw this material world. If somebody gave abuse, nonsense, idiot, stupid, then he became very angry. You know, very angry. But this is only word. This is the nothing. If I tell you, oh, you are very nice, very beautiful, your nature is so sweet, become so happy. Only this is word, you know. Mm-hmm. If ordinary word, he gave some blissful, gave some angriness. If the transcendental word is the name of Lord, why this name not gave some peaceful, not happiness? Maharaj приводит пример, говорит, если я сейчас назову какого-нибудь человеку, ты глупый, неспособный, ты никчемный. Человек ведь обидится, а это ведь были просто слова, а это уже сделает определенное воздействие. А если я скажу, какой ты замечательный, какой ты красивый, какой ты способный, то это тоже сразу повлияет на нас. Но хотя это просто слова, что говорить о трансцендентном имени Бога, какое воздействие оно имеет? Yes, so all scripture telling this name Mangala Bhavana Amangala Hari. This is the Mangala Bhavana. This is the Mangal Bhavan, meaning this auspicious Bhavan. Bhavan Maharaj, kya kehte? Abode of auspicious. You know, Amangal Hari, all kind of inauspicious is the move. This Nelson name. То есть Писание говорит о том, что имя Бога – это обитель всего самого благоприятного. Когда оно приходит, тогда уходит все самое неблагоприятное, уходит от человека. So you are nicely, everybody singing. Поэтому очень внимательно повторяйте имя. Бала Хари Кришна, Хари Кришна, Кришна Кришна, Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари. Raghu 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 Raghu
Question, why, when take the name of Lord Krishna, why become so much happy? What is the reason? Почему ты чувствуешь такую радость, когда повторяешь, когда поешь это, когда ты попоешь имена Кришна? So, you know, when you're telling name of Krishna, Krishna meaning is so many meaning of Krishna. One Krishna meaning who is attractive to everyone. More than beautiful, another meaning with more sweetness, and another meaning is the Krishna meaning is the black. Black meaning any color not affected this Krishna. Yeah, so many meaning of this name, Lord's name. У в имени Кришны заложено очень множество значений. Во-первых, он привлекательный для всех. Он притягивает к себе всех. Он самый красивый, он самый сладкий, и он также обозначает черный. Почему черный? Потому что на него не могут воздействовать никакие цвета, они все там находятся. Yeah, so this is Krishna meaning Rupa Goswami, so many meaning he telling Krishna, and when telling Ram meaning, this is the eight kind of meaning of this Ram. Также Рупа Госвами раскрывает 8 значений имени Рама. Yeah, and the gentle Govinda, Go meaning senses, Go meaning Gop, Gopi, Ved, Upanishad, Binda meaning who is everybody gave to pleasure, you know, everybody gave happiness. Также имя Govinda обозначает Go, Vinda. Go – это чувство, Галока, Гопи. И Винда – это радость, тот, кто дарует счастье, радость нашим чувствам, тот дарует счастье, радость в Раджавасе, Галоке. Yeah. What is the power of this Lord Krishna? This all Krishna, all he gave power. This is name. Все качество Бога, все вся сила Кришны он заключил в свое имя. Yeah, but our name, I am different. But Krishna name not different. The same. Вот, например, Махарадж говорит, вот я и мое имя это нечто разное, разные субстанции, но и разные сущности. Вот, но Кришна и его имя – это одна сущность. Yeah. So, here Rupa Goswami telling, this Sankirtan Kali Yuga is the main limbs of this Kali Yuga. Telling why? Telling no, Shravan, Kirtan, Smarana. Telling three kind of limbs of Bhakti. But this Kirtan Bhakti keeps the between. Well, why? When doing Kirtan, he also giving power and gave help to the kid Shravan, and he also gave help to the Smarana also, both. Mm-hmm. When telling Kirtan,
three things, one time happening three things. Описаны три главных вида служения Богу. Это слушать о славе Бога, шраванам, это медитация на качество Бога, на славу Бога, это смаранам, и киртана, прославление Бога, это киртанам. И когда говорят про эти три вида служения, киртана находится в центре. Почему прославление Бога является самым высшим? Потому что оно является в основе любого другого служения Господа. Именно оно дает силу любым другим практикам. Yes, sometimes we are meditating like this. Sometimes mind even go here and there. Sometimes listening to Harikatha, maybe that going mind will sometimes here. But when kirtan, never mind going here and there. Completely observe there. Он говорит, как во время медитации ум может быть неуправляемым. Во время слушания ты можешь потерять концентрацию, у твоего ума убежит. Но во время киртана это просто невозможно. У тебя весь ум поглощен пением. And Vishwanath Chakravarti Thakur telling this kirtan, you can, why this is a superior, telling any time you can do this kirtan, any places, they are not considered, oh, only Hindu doing, not Muslim, not Christian, they are not kind of this consider, you are pure, impure. Any time you can do kirtan, sankirtan. Вишна Чакраварти Такур описывает, насколько могущественный киртан. Он приносит благо абсолютно каждому. Он совершенно не рассматривает наше материальное отождествление. То есть, какой бы мы стране ни принадлежали, какой бы мы религии ни принадлежали, христиане ли мы, мусульмане мы, хинду ли кто угодно, если мы будем повторять это имя года, все получат то же самое благо. So here telling sankirtan is the very, very strong this Kali Yuga. Поэтому и санкиртана обладает самой высшей силой в Кали Юге. Sometimes you are yourself, you can realize this thing. You are so much bored, you know, mind you are so much disturbing, you are very unhappy. But if you are alone, no problem. Some devotees is okay. You take mridang and kartal. And 5-10 minutes do kirtan, complete relax. You can become relaxed, mind become free, very happiness coming. You can himself realize this thing. Вы сами можете это испытать в своей жизни. У вас у всех опыт того, что, например, если у вас, если вам стало вдруг очень плохо, даже если вы один, вы можете делать, или вас, например, несколько собралось вместе, вы возьмите в руки мридангу, караталы, вы начинаете петь имена Бога, и вся эта радость снова вернется к вам в сердце. Харе Кришна. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Хари Хари. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Хари Хари. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Хари Хари. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Хари Хари. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Bolo Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Go
Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hari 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 Bol Hari Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hari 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 Bol Hari Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hari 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 Bol Hari Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hari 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 Bol Hari Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hari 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 Bol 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 Gaur Premanande Hari Hari Bol Prasadana ready? Not ready Prasadana? Post tut kranchuva Hartali? He said, I offer it something. I don't know what I offer it. I don't know, maybe there is something more. No, today is Ekadas, maybe everybody hungry. I think everybody hungry today. Maharaj говорит, мы же сегодня постились. Я думал, все очень голодны. Yeah. Не будет задержки, не будет лекции. No, Prasad, ready, upper already? Ну, Махарадж просит все-таки подтверждение, действительно это ли это был Прасад, а он теперь готов или нет? Many time everyone not take breakfast. No, trouble. So, if Prasad is ready, not upper, already upper? He will check now. Okay. Мы вас будем ждать тут, это. Okay, then check. Today, you know, quickly finishing, everyone took Prasad, and very... Again, you know, evening time, again, earlier sitting. Итак, сегодня будем делать все по-быстрому, без задержки, чтобы покушать. Вечером тоже без задержки лекцию начнем. Okay. А Махарадж, you promised to speak the glory of Navadvipa Dhamma in the morning. You are not all devotees now. Почему-то тут не все. Махарадж говорит, а вы тут не все. Okay, can listen. Вот они все пришли. Вы пришли вовремя. Махарадж говорит, без вас не будет говорить славу Навадвипа Парикрамы. Вот четвертый еще пришел. Или пятеро. Махарадж, everyone wants to listen to glory of Навадвипа Дхамма. Okay, can tell you. Okay. Немножко начнем говорить. Blessed Navadvip Dham Ki. Hare Krishna. Telling, you know, this Navadvip Dham, so much glory is Navadvip Dham. Огромная слава в писаниях написана о Навадвипа Дхаме. Yeah, this telling, like this, Krishna, if somebody doing offense, Krishna, lotus, Krishna offense, Krishna, He cannot forgive. If you have offense chanting this holy name, then holy name not affect. Your eyes not coming tear, your heart not make melted. Yeah? But Mahaprabhu, if you are all offense you have your heart, all offenses, but still you are take the name of Mahaprabhu, your heart become melted, eyes coming tear, you know, you are become so happiness. Махарадж, точно. Махарадж говорит, Кришна, когда человек повторяет имя Кришны, Кришна все-таки рассматривает чистоту сердца человека. И если сердце нечистое, то ты любовь к Богу эту чистую не почувствуешь на себе, она не придет так быстро. Но вот какая слава у Навадвипа Дхамы, у земли Махапрабху? Если ты повторяешь имя Махапрабху, то независимо от того, чисто у тебя сердце или нечистое, сколько у тебя там оскорблений, или нет у тебя их там, ты при повторении каждый человек почувствует, что сердце у него начнет таять, и у него из глаз побегут слезы. And he telling,
Yes, so who is the did offense of Krishna's lotus feet? Like this Brahma, Haridas, Brahma did, and Indra also did offense after you are listening at this Harikatha. So they are offense, but they are asked forgive to Krishna, but Krishna never from heart not forgive. But now they are thinking, what can happening now? How you can free up this offense? Now they are not ordinary person, you know. They are know everything. Now next Kali Yuga, he is the Kali coming to Navadvip, he took birth. And that time he became so merciful. He, if anybody, you did very big offense, but if some came to the front of Mahaprabhu, he forgive everything. He not consider, oh, he before did this thing, never think. Only one time he came Mahaprabhu to pranam, he forgive everything. So they are take the form of Haridas Thakur and take the form of also Mahaprabhu Parigari, Brahm Indra also. Вот, например, когда приходил Кришна, мы все слышали о том, какое оскорбление ему совершил Индра, царь богов, и Брама, Господь Брама, потому что они не могли понять, кто такой Кришна. И несмотря на то, что они потом раскаивались и просили прощения за свою ошибку, Кришна все равно из глубины сердца их не простил оттуда. И тогда они оба стали думать о том, каким же образом могут заслужить прощение у него. Одна надежда, которая у них была, это то, что они пришли в Навадвипа-дхаму. Один из них, вот Господь Брама, стал Шилом Харидасом Такуром, а Господь Индра тоже стал одним из спутников Махапрабху. И только там, просто при одном поклоне, Кришна им прощает все их оскорбления. Yeah, so see this dham is the telling like this Mahaprabhu, how is the merciful, how telling how now this Krishna becomes so merciful, but so Radharani is the more merciful person, more than a Krishna, so now see the Krishna, but he inside Krishna, but outside is Radharani. So Radharani is so merciful, telling Karuna Kurumai Karuna Bharite, Radharani is the full of mercy. So now himself Krishna, but Krishna is the crooked, but Radharani is the straight. Krishna is the black, or Radharani is the golden complexion. So Radharani is so merciful. Now this Krishna, he takes the form and this mood of Radharani, so he becomes so merciful. Вот точно так же, как Махапрабху, он само сострадание, точно так же и его земля, его священная земля Навадвипа, она точно так же само олицетворение сострадания и прощает любого грешника, любого оскорбителя, дарует ему чистую любовь к Богу, не рассматривая его предыдущие поступки. Почему эта земля настолько обладает такой славой? Почему Махапрабху так исполнен сострадания? Кришна, он, когда Кришна, он... Радарани, возлюбленная Кришна, она именно она является олицетворением сострадания. Если говорит Махарадж, говорит, Кришна, он черный, то Радарани, она вся золотого цвета. Если Кришна, он весь кривой, изгибается в трех местах, то Радарани, она всегда очень простосердечная. Как бы, то есть, если Кришна хитрый, то Радарани очень простосердечная. И вот когда Кришна приходит для того, чтобы испытать ее любовь, он приходит с ее сердцем, он приходит с ее бхавами. Вот именно тогда все могущество Бога, оно заложено в сострадании Радарани. А Радарани, она какая? Каруна мои, Каруна Бхариты. То есть, она целый океан, безбрежный океан сострадания. И поэтому... На кого бы тогда Махапрабху не бросал свой взгляд, они сразу обретали чистую любовь к Богу. Yeah, so this material world also, you know, this who is the maintaining this son and daughter's life, who is mostly mother they are looking, you know. Other father gave birth, I don't know where they are. Mother is the carry this children looking. Why until ma, your mouth become easily opening. This meaning must ma give something to you, он говорит, fair to you. Даже говорит, в семье посмотрите, говорит, ну вот когда родились дети, кто за ними смотрит-то? Мама смотрит. Там отец он будет заниматься где-нибудь что-нибудь, ему дела нет до детей. Вот. А вот мать, она вот смотрит, ухаживает, воспитывает. И говорит, само имя мать, мама говорит, ма. Это как младенец рот открывает, чтобы его покормили. Ма. You know, mostly our India child, when he asks something, he mostly asks to mother. Если у нас, говорит, в Индии ребенку что-то нужно, он идет не к отцу, он идет к матери.
Yeah. So you know, so now this Krishna, he take the mood of Radharani and color of Radharani. So Krishna now is so merciful and telling how, you know, Krishna Mahaprabhu is merciful, telling this dham is not different to Mahaprabhu. Yeah. So this dham also so merciful dham. Why Mahaprabhu himself Radharani mood and this is the color. Now this dham also like this merciful. И вот точно так же, как Кришна принимает настроение Радарани, ее теплоту, ее сострадание и цвет ее тела золотой, вот точно так же его дхама, она не отлична от Махапрабху, она точно так же полна сострадания каждому. Yeah. So here Parvati, he asked to some question to, you know, he asked some question to Shri Shiva. Tell you, oh Prabhu, what is the glory of this Navadvip Dham? I heard your mouth so many names, Krishna, Govinda, Damodar, Madhusudan, Ram, Narasimha. I heard so many names your from mouth. But never hearing somebody tell me, say, you know, Sri Krishna Chaitanya, Sri Krishna Chaitanya, Sri Krishna Chaitanya. Who is this Sri Krishna Chaitanya? Why sometime you are chanting this name? Who is that person? Однажды Парвати, супруга Господа Шивы, спросила его: «О, господин, вы всегда повторяете разные имена Бога, Говинда, Дамодара, Мадхавиты, а сейчас вы повторяете Шри Кришна Чайтанья. Что обозначает это Шри Кришна Чайтанья? Почему всегда повторяете Шри Кришна Чайтанья, Шри Кришна Чайтанья?» Yeah, now when Shankar he heard this question, now he becomes so happy. Why he remembering the Mahaprabhu all past time, you know, when past time he was so happy and he has embraced to Parvati. Well, oh, you are doing such a very nice question. Yes, you know, you are devotee. You are manifestant of Srimati Radharani. Yeah, you know, mm-hmm. This is a manifestant of Srimati Radharani. So you are do this question to me. So I'm so happy hearing that Mahaprabhu named from you. И тогда Шива был настолько рад ее вопросу, что он крепко обнял ее и сказал, что я тебя люблю, потому что ты преданная Кришне. Ты можешь задавать такие вопросы только потому, что ты проявление Радарани. Yeah, so telling his name is Sri Krishna Chaitanya. Sri Krishna Chaitanya meaning Chaitanya-ness. Who is that gave this whole world? He is the what consciousness, the Krishna consciousness, who is the gave? See, Krishna Chaitanya, you know, who is the came this world, everywhere spread this name. So his name is the Sri Krishna Chaitanya. And when this not have anything this material world, that time only that person is that present this world. Only this consciousness, Sri Krishna consciousness take this world. Everything came from this world. So his name is Krishna Chaitanya. Krishna Chaitanya. Chaitanya обозначает на санскрите сознание. Сознание Кришны это обозначает. Тот, кто дарит миру сознание Кришны, Шри Кришна Чайтанья. Весь этот мир, он исходит из сознания. Из какого сознания? Из сознания Кришны, из Шри Кришна Чайтанья. I'm telling, sometimes you're telling Gaurahari, Gaurahari. What is this Gaurahari? Well, Gaurahari meaning Radharani complexion is the Gaura, well, golden complexion. So from take to their, you know, they are take to their Gaura and Hari, Krishna's name is Hari, so this name is the Gaura Hari, but Radha Krishna combined form is the Mahaprabhu, so his name is the Gaura Hari name. А что обозначает имя Гаура Хари, которое повторял Кришна? Гаура это имя Радарани. Гаура обозначает золотой на санскрите, а Хари это имя Кришны, тот, который забирает себе, ворует у нее этот золотой цвет тела. Гаура Хари – это имя Чайтанья Махапрабху. Yeah. Now he is telling what is this glory of this dham and Mahaprabhu Shankara is telling. The once this Ananta Dev, he went to Vaikuntha and asked to Narayana, well, hey Prabhu, mercy of your, I went all planet. But I did not went to, this is the Vrindavana Dham. So I did not went there. So you can give mercy to me. I also want to go this Vrindavana Dham. Mm-hmm. This is Ananta Purana. This Ananta Samhita. Это описание идет из Ананта Самхиты.
Там говорится, что Анандашеш, это великий змей в этом мире, в этой вселенной, отправился на Вайкунтху к Господу Вишну и сказал: «О, Вишну, по вашей милости я мог посетить все священные земли. Я только не посетил одно – Вриндавана. Пролейте, пожалуйста, на меня свою милость. Я тоже хочу побывать во Вриндаване». Yeah, now when he heard this thing, oh, then Vishnu telling, Vrindavan Dham, this is the ordinary Dham, there everything, there transcendental, there water is not water, there is the nectar, Nadi is the flowing, this is not Nadi, Radha Krishna frame is the flowing, there mountain is not a mountain, there himself, Brahma, Siv, Nara, there take a form of mountain, there tree is not a tree, there a kalpa vriksha, there sand is not sand, this is the Chintamani, there everything is there transcendental, this is Vrindavana Dham. Yeah? So this Dham, even I am also not went this Dham, even Brahma, Shankar, Uddhava, Narada also they can not enter this Dham, this Dham not ordinary Dham. И тогда Вишна стала говорить ему, тогда Вишна стал говорить ему, Вриндаван, ты хочешь попасть во Вриндаван? Ты понимаешь, что это такое? Это абсолютно трансцендентная земля. Там даже воды, это не вода, это сладкий нектар. Реки, которые бегут там, это не реки, это жидкая любовь Рады и Кришны. Горы, которые там стоят, это сам Господь Брама, Шива и Вишну принимают образ гор для того, чтобы хоть как-то быть во Вриндаване. Там все трансцендентно, там сама земля Чинтамани. Даже я, признается Вишна, не могу туда попасть. Как я могу тебе дать Брама, Шива, Нарада? Они все мечтают, совершают такие аскезы, чтобы там побывать. Я не могу туда попасть. Как я тебе могу дать возможность туда попасть? Yeah. So you saw there Uddhav, he want only one foot dust of this Vrindavan Dham. He take the form of grass. Shankar, he even Devadeva Mahadev, he take the form of gopi. Brahma, he take the form of this there mountain. And they are, you know, they are Ma Lakshmi, he doing very great estate out of this Vrindavana Dham. So even they are also very difficult to enter this Dham. Великий преданный Удава, он, чтобы обрести пылинку Вриндавана, рождается в качестве травинки там. Нарада совершает аскезы там, Шива, Дева Махадев, то есть он возглавляет всех богов, он там рождается, он мечтает, чтобы попасть в Вриндаван, и для этого приходит в качестве гопи. То есть это высшая земля совершенства. Yeah. So, I'm telling, but now coming question. Парвати, сама Лакшми Деви стоит на границе Вриндавана, не может войти внутрь. Now coming question, then how can this attend this Vrindavana Dham now? Telling yes, one very simple way. Well, what is this simple way? Well, if somebody take guidance of this Braj Gopi, then they can easily they are enter this Vrindavana Dham. Тогда Анандаше спросил, ну ведь как-то, ведь можно, существует ли такой способ, чтобы попасть во Вриндаван Даму? Тогда Вишна говорит, да. Это можно, если ты будешь совершать, если ты будешь находиться под руководством одной из гопи. Yeah, but this Braj Gopi, food dust also not ordinary thing, you know. They are also very not ordinary mood of this gopis, big saint person, they are doing storytelling. What is that easy process? Well, this easy process is that now, this Gopi Bhav want gave Sriman Chaitanya Mahaprabhu, she came to Navadvip Dham now. Navadvip Dham he manifested. Now this prem he gave to everybody, deen, heen, chandal, you know, he gave to everybody. Who is the coming? They gave to everybody this prem. И тогда Вишну говорит, для того, чтобы обрести руководство в Раджа-гопи, это непростая вещь. Даже великие личности этой вселенной, они прилагают огромные усилия, но только в мечтаниях могут это сделать. Единственное, на что ты можешь, что тебе нужно сделать, тебе нужно появиться в Навадвипа-дхаме, тебе нужно появиться в то время, когда приходит Шри Чайтанья Махапрабху. И
Чайтанья Махапрабху славится тем, что кого бы он ни видел, он не делит перед всех людей на достойных и недостойных. Он не рассматривает их качества. Он всем дарует эту возможность руководства в Раджа Гопе. And he telling, you know, Hare Krishna. So here he telling, Shiv telling, oh Parvati, if you go another holy places, if you go another holy places, thousand time you go to another holy places, what you get fruit, if one time you go to Navadvip Dham Parikrama, then you can get more than thousand, you know, more than get. И тогда Вишну продолжает, даже если ты посетишь, какая, говорит, слава посещения Навадвипа Дхамы, даже если посетишь все священные земли во Вселенной тысячи раз, то благо, которое ты получишь в результате посещения один раз Навадвипа Парикрамы, будет неизмеримо выше, чем все те прошлые виды паломничества. Yeah, then Shankara he told how this Navadvipa Dham manifested now. What is this Navadvipa Dham? И потом Шанкара стал рассказывать историю о том, как проявилась эта Дхама, Навадвипа Дхама. Yeah, then Shankara telling of Parvati, this is the very secret thing. This is. Он говорит, Парвати, это большая тайна. Yeah, so he's telling. В писаниях. So telling, you know, once Radharani he saw, you know, coming such a one time, then Krishna he did not ask to me, and she goes somewhere, you know. Now Radharani mind becomes some doubt, you know, why? Easily husband mind wife easily understand, but very difficult to some husband understand the wife's mind. Yeah, but now Radharani say understand Krishna's mind some disturb. He understand and without tell to me if going somewhere. He Radharani understand must he doing love some another gopi maybe. Yeah, why without tell he go to there. Yeah, so Radharani understand this thing. Now Radharani wants to send some gopi. You can look Krishna when comes such a actually time. He did not ask me. And where you go? You can searching this thing. Далее идет трансцендентное описание того, как проявляет Навадвипа Дхама. Там говорится о том, что однажды Радхарани заметила о том, как Кришна в одно и то же самое время постоянно от нее отлучается. Тут он приводит шутку из мирской жизни. Он говорит, что вот жена, она всегда понимает о том, что думает муж. А вот муж, он не способен понять о том, что думает жена. И вот Радхарани, когда замечает, что Кришна уходит, она стала думать о том, что Кришна, вероятно, уходит к какой-то определенной новой гопе, о том, что он любит какую-то гопе. Радхарани хотела выяснить это. Она попросила свою сакхи помочь ей в этом. Yeah, now one gopi he is searching where Krishna is going. This is the truth. Krishna he going some place like this Vrindavan, Jamuna Nadi flowing there. They are also flowing very nice in river Ganga. This flowing there, and they are have Vrindavan very beautiful kunja, nice tree, flower, fruit, very beautiful. They are also very beautiful place like this Vrindavan Dham, and they are one sakhi. Her name is the Biraja. Krishna he go to there and meet with this sakhi. So she came and tell, oh, what your idea, this is the truth. They are also like this Vrindavan Dham, they are one Sakhi. Krishna go to secret place and meet there. И вот эта Сакхи, подруга Радхарани, потом рассказывает, да, это абсолютная правда. Кришна действительно уходит к той Сакхи, к той Гопе. Там необычайно красивое, трансцендентное место, течет прекрасная река Ганга, там красивые кунжи, цветы, птицы, животные, вся эта трансцендентная атмосфера духовного мира, и там Кришна встречается с этой Сакхи, yeah, so, которую зовут Вираджа. Yeah, so when Radharani heard this thing, oh, now Radharani so become so, you know, so very, yeah. The Krishna, how I got there, maybe more than me, somebody gave happiness. Now Radharani, her name is Radha. Radha meaning who is worshipped Lord Krishna, gave most blissful. Now Radharani also followed. When Radharani, when Radharani is got there, you know, then Radharani got there, Krishna meet with this Viraja Sakhi.
Now Viraja, when he saw how Radharani understand this thing, now Radharani, Viraja became very, you know, very afraid. He became melted. He became form of a river. And then Krishna, you know, Krishna also disappeared there. When Krishna disappeared there, now Radharani, she understand, oh, Krishna so much like this dhab. Now Radharani, what happening? Now Radharani playing flute, standing there, now Radharani playing flute. When Radharani playing flute, then Krishna, he appeared there. Now Radha Krishna, they are meet there. И когда Радхарани услышала о существовании этой Саки Вираджи, она очень забеспокоилась, потому что ее зовут Рада, она та, которая совершает высшее служение Шри Кришны. И она пошла посмотреть на эту Саки, пошла посмотреть на это место. И когда она туда пришла, то Саки Вираджи ее испугалась, она приняла образ жидкой реки. Кришна исчез, и тогда Радхарани стала любоваться этой этим местом. Она встала в центре и заиграла на флейте. Yeah, the flute. Krishna is appeared there. When Krishna is appeared there, now Radharani from this body, you know, Radharani from this body, he made this Navadvip Dham. Navadvip Dham meaning nine kunja. Radharani manifested from this body. Radharani is a nine island, you know. Now Krishna, he never left that place, go to Samayani Hoyar. So this Navadvip Dham, not in Navadvip Dham, Radharani from body, he make this nine island there. Когда Радхарани заиграла на флейте, то из ее сердца появилось 9 островов. То есть Навадвипа обозначает 9 островов. Это та земля, которая состоит из 9 островов, которые пересекают реки. Кришна, слыша эту флейту, он не мог устоять и тоже появляется там к Радхарани. So this is the, now when Radha Krishna they are meet, then what happening? Slowly, Radha Krishna they are meet together and take the one form, this is the Mahaprabhu. And so they are Lalita Sakhi, Jhat is changing and take this is the form of Swarupa Damodar. Vishakhas is changing, take the form of Raya Ramananda. And Tungavidya is changing, take the Prabhadananda Saraswati. Rupa Manjari changing, take the Rupa Goswami. And Sanatana Goswami, the Labang Manjari changing, Sanatana Goswami. Everybody take this form of this is the, you know, form of this is the main form. Every ladies become a form of man. Когда Рада и Кришна стали приближаться друг к другу, вдруг они слились в один образ и появился Шри Чайтанья Махапрабху. Когда Лалита увидела это, видя это, подруга Радхарани, она принимает образ мужчины Сварупы Дамодара. Когда это видит Вишак, она превращается в Рай Рамананду. Когда это видит Тунга Видья, она превращается в Бхакти Сиданта Прабхадананда Сарасвати Такура. Когда это видит Рупа Госвами, она превращается в Рупу Манджари. Так Рупа Манджари превращается в Рупу Госвами. Так все спутницы Рады и Кришны, они принимают мужские облики. Радхарани сама еще отдельно принимает образ Гададара Пандита. Now everybody they are chanting this holy name there, you know? И все стали повторять там святое имя. Врасачинандан Гаур Хари Ки. Yeah. So if somebody only wants go to Navadvip Dham, doing parikrama, this dham he move all offense, you know, finishing all offense and manifested our heart. This is Braj Prem, Gopi Prem came to our heart. Это трансцендентное описание появления Навадвипа Дхамы. Человек, когда посещает Навадвипа Дхаму, избавляется от всех грехов в прошлых жизнях и от тех оскорблений, которые он когда кому-то совершал. Навадвип Дхам ки, Сачинандан Гаур Хари ки, not offered prasad. Prasad? What, darling? What? Or 40 minutes. Or not 40 minutes? Today, Ekadashi is so making very special preparation. В Рупу Санада никогда с Экадашем задержки нету. Okay, and the Kirtan listening some limbs of Bhakti, okay? Ну, давайте еще с Киртаны продолжим Бхакти Расамрита Синду Бинду. Bolo Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama,
Рама, Рама, Хари, Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари, Хари, Хари Рама, Хари Рама, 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 Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари, Хари, Хари Рама, Хари Рама, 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 Хари, Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари, Хари, Хари Рама, Хари Рама, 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 Хари, Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари, Хари, Хари Рама, Хари Рама, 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 Хари, Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари, Хари, Хари Рама, Хари Рама, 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 Хари, Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари, Хари, Хари Рама, Хари Рама, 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 Хари, Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари, Хари, Хари Рама, Хари Рама, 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 Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари, Хари, Хари Рама, Хари Рама, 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 Хари, Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари, Хари, Хари Рама, Хари Рама, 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 Хари, Хари, Хари Бол, Хари Бол, Хари Бол, Хари Бол, Хари, Хари, Хари Бол, Хари, Хари Бол, Хари Бол, Хари Бол, Хари Бол, Хари, Хари, Хари Бол, Хари, Хари, Хари Бол, Хари Бол, Хари Бол, Хари Бол, Нитай Гаур, Хари Бол, Хари Бол, Хари Бол, Хари Бол, Нитай Гаур, Хари Бол, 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 Нитай Гаур, Брахмананде. Хари Кришна, for the 64 limbs of bhakti, one limbs bhakti also ekadasi brat, can follow the ekadasi brat. Одним из видов служения Богу является следование экадаши врата. Yeah, so you can see Srimad Bhagavat, there are no any brat, only you can see there keep the ekadasi brat. И Писание не оставляет много врат для нас, обетов. Главным из них является экадаши врата. Yeah. So this ekadasi brat, yeah, this is the So Bhaktivinoda Thakur telling Madhava Tithi Bhakti Janani. He is the this ekadasi tithi is a Madhava Tithi. He is the Shri Krishna's brat, you know, and Bhakti Janani, he is the mother of this Bhakti, you know, mother of this Bhakti. So if somebody follow this Ekadasi brat, easily our heart can this Bhakti. Only Bhakti is the such a thing, only Krishna can attend this Krishna. Without Bhakti, you cannot attend Krishna. Ekadasi vrata, Srila Bhaktivinoda Thakur называет Ekadasi vrata Madhava Tirthi. Madhava Tirthi, то есть время Мадава, также называют матерью бхакти, матерью любви к Богу. Если человек без следования Экадаши невозможно достичь Кришну. Yeah. Невозможно обрести бхакти, соответственно, невозможно достичь Кришну. Yeah. So telling Jatrane Palanakari, Bhaktivinoda Thakur told, you can follow very, by love and affection, nicely you can follow this Ekadasi Vrata, this Ekadasi Vrata. В этом обрести плод Экадаши можно при правильном следовании этого обета. Yes, so Rupa Goswami told, you saw Tritya Yuga, Satya Yuga, they are Rishi, Muni, they are very great austerity, without eating thousand years, without eating their stay, head keep down,
lake, this high fire, the surrounding fire, there very great austerity. So that got this Lord. But this Kali Yuga, what is the austerity Kali Yuga? Мудрецы Рупа Госвами и другие ачарьи описывают о том, как люди для того, чтобы достичь Бога в прошлой эпохе времени, какие аскезы они совершали. Они в течение долгих десятков лет, описывается обычно 60 тысяч лет, либо стояли там кверх ногами, либо на носках, либо под водой, либо среди пылающих костров. Были необычайно тяжелые аскезы, чтобы обрести Бога. Yeah, so Rupa Goswami tell this Kali Yuga, this is the austerity, the Ekadasi, Ekadasi. Rupa Goswami говорит, что в Kali Yuga в это время единственными аскезами является следование поста Экадыша. So this Ekadasi, this proper rule is the one day before Ekadasi, only one time eat, night time don't eat. Ekadasi day completely fasting. Second day timely you can opening this time and opening your fasting. Правило следования Экадаши заключается в том, что пища принимается до Экадаши, на ночь она сильно не принимается, потом идет пост на Экадаши, и на следующий день Экадаш прерывается зернобобовыми. Дождь конфет пошел, не Экадашных, наверное. So this is Ekadasi, yeah. So Ekadasi, this is the, yeah. But Prabhupada, he saw this Kali Yuga Jeev, you know, if you don't eat, then what happened? Whole day they are asleep. So this is necessary, you can take something and follow this bhakti. Но Прабхупада, наш ачарья, он понимает о том, насколько у нас физические силы очень маленькие, даже для поста. Он говорит, что если будем следовать сухой пост, то люди будут просто сонливы и все время спать. Но лучше всего это просто служить Богу в этот момент. Поэтому нам разрешается есть пища, просто пища не зернобобовая, более простая пища. So telling Ekadasi meaning, so Rupa Goswami telling Ekadasi meaning 11, Ekadasi meaning 11. Telling our 11 senses, 5 is the Gyan Indriya, 5 is the Karma Indriya, and who is the king of this, who is the mind, yeah? This is the 11 senses. Mm-hmm. Ekadasi meaning our 11 senses completely is observed Krishna Seva. This is the Ekadasi. Rupa Goswami объясняет правильное значение Экадаши. Экадаши на санскрите обозначает 11. Что эти 11? Это 11 наших чувств, которые получают знания. Это осязание, обоняние, зрение, слух и так далее. 5 чувств, которые получают знания, 5 чувств, которые и делают это органы, самые чувств, и царь над ними – это ум. И так вот, правильное значение Экадаши в том, чтобы занявить всех их в служении Богу. Yeah, this is the Ekadasi, like this Ambarish Maharaj follow this Ekadasi, 11 senses, whole in senses. You know, this is the bhakti, this is the tapasya, this is the meditation, this is the everything. Your if all senses used to, you know, Krishna Seva. И вот так и показывал, как это делает, там показывается на примере Амбариша Махараджа, императора Земли в прошлом, о том, как он все 11 своих чувств задействовал в служении Кришне. Yeah, somebody thinking, oh, you are doing meditation, eyes this is closed, ear this is closed, now this is the closed, yeah. But no, this is the not meditation. You know, what doing your mind? If you doing everything, your mind cannot be. Mind going here and there. This is the breath, Ekadasi, everything is that meaning are all senses, you know. Give to Krishna. This is the meditation. This is the everything. You are all senses. Why? Senses one name is the Hrishik. Krishna's one name is the Hrishikesh. Krishna's name. When this by Hrishik means senses. You can complete to give to Krishna. Then is the your breath, your meditation, your tapasya. Then complete the food. Некоторые люди считают, что медитация – это когда ты закрываешь глаза, закрываешь нос, закрываешь все свои отверстия, то это медитация. Говорят, да никакая не медитация, потому что твой ум в это время совершенно необузданный, мечется из стороны в сторону. Медитация – это когда ты чувство, которое имеет еще имя Хришик,
отдаешь их Господину, задействуя служение Господину. Одно из имен Кришны – Хришикеша, Ишвара, этих чувств. Так вот, когда ты предлагаешь свои чувства Богу, вот это и есть самая высшая медитация и любое другое служение. Yeah, so Амбариш Махарадж, he sang this thing. By this tongue, always telling Krishna's name. Ear, listening Harikatha. And this mind, upon awareness, Jiva, telling this Harikatha. Eyes, looking this deity. So this hand, his service to Krishna's. So this is the complete meditation where all senses completely use the Krishna seva. Что такое правильная медитация? Это когда ты стопами совершаешь парикраму вокруг Господа, руками ты совершаешь ему служение, зрением ты любуешься красотой Господа, ушами ты слышишь его славу, устами ты прославляешь его. Это истинная медитация. Yeah. So this is the Ekadasi meaning. Swarupa Goswami told Ekadasi meaning. Completely today you can all senses give to Krishna seva. Yeah, Krishna Katha, Krishna Naam, Krishna Kirtan, then your Ekadash complete. This is the Ekadash. И вот Рупа Госвами говорит, вот сегодня день Экадыша, и весь этот день нужно задействовать все свои чувства в служении Кришне. Вот тогда для вас будет успешный Экадыша. Yes, Sri Chaitanya Mahaprabhu, he asked this mother, I ask something to you. What? Ask? Well, oh, mother, until today you follow the Ekadasi Vrata. Day of Ekadasi, you don't eat this rice. Okay, my son, until today I can follow this Ekadasi Vrata. Когда Шри Чайтанья Махапрабху попросил свою маму, мама, я никогда тебя в жизни, в принципе, ни о чем не просил, но я хочу тебя попросить, чтобы ты на Экадаши не кушала рис. Тогда мама согласила, хорошо. Yeah, so this is the yesterday you heard this Guru Varga, our scripture, they are telling that it completely has science. Without science is nothing. Mm-hmm. This is the everything to proper science. Все, чему учат нас наши ачарьи, имеет глубоко научную основу, которую всем нужно знать. Yeah, this is how the science. Anybody, somebody telling this? А кто-нибудь может рассказать из научного обоснования, почему следуется Экадыши? Anybody? Hare Krishna. Anybody? Что, все спят, что ли? Anybody? О, Умадиди. Умадиди. Ближе сможешь подойти? Я, ну, насколько научно, просто Гурудев рассказывал, ну, такую вот историю, что есть такая статистика, что после Экадаши очень большая смертность в больницах. И это связано с тем, что бедных больных на Экадаши кормят рисом. И Гурудев говорил об этом, что если бы они их не кормили на Экадаши, то вот эти вот, ну как бы можно было бы избежать. Ну это то, что я помню, что Гурудев говорил. Аризали? Many people dying just after some days after Ekadaši. And the reason of this only because of this foolish doctors gave them rice before for the patient. The patient, they're weak, and if they're okay. Giving rice for Ekadaši, then people dying after. Okay, thank you. And you were telling, before I told so many things about, yeah? Я же так много вещей рассказывала. Кто-нибудь помнит оттуда? Yeah, can give to her. Возьми у Махараджи. Махарадж, can you give your mic there? Что-то конкретное сказал Махарадж, нет? Махарадж сказал рассказать научное обоснование тому, что следует Экадаши. Ну вот то, что я помню, это то, что в этот день Луна... Махарадж говорит, я хочу, чтобы вы не просто слушали это, в
качестве того, чтобы что-то послушать. Он говорит, я хочу, чтобы вы все, каждый из вас это прекрасно сам уяснил. Потому что если вы будете следовать Экадеши, люди вас спрашивают, зачем вы следуете Экадеши, то что вы им ответите? Они скажут, зачем ты мучаешь, зачем тебе эти посты? Ну вот, что я слышала, что Луна в этот день очень интересным образом влияет на воду, вот, а мы, так как состоим на 70 или даже 80% из воды, то, находясь там, даже слышала, что продукты нельзя оставлять на подоконнике, что Луна, если на них будет светить, то они будут, вот это, видимо, или энергией, или чем, заряжаться, что это все будет очень пагубно влиять на организм. Вот. Ну да, заболевания будет вести. И про бобы, кстати, я слышала, что они, впитывая в себя воду в этот день, они и шлаки выбрасывают очень сильно в организм, идет отравление организма. Вот то, что я слышала. She told that on Ekadesh it is special moon day, so moon has very negative influence for everything. Even you will keep some food stuff on near the window, so this food stuff absorbed this moon rays and becomes very harmful for the body. And because of our body consists of 70-80% of water, therefore it's also very harmful for our body. Narayan? На 15-й лунный день, это полная луна уже, она очень сильно влияет на наш организм, это называется пурнима. И Экадеши это на 11-й лунный день. И для того, чтобы мы избежали влияния полной луны на нас, мы как раз в Экадеши подготавливаем свой организм для того, чтобы избежать влияния луны. Поэтому постимся в Экадеши. And to prepare for the 15th day, therefore we're following the 11th day, the Ekadeshi. Oh, okay. Maharaj, tell me. Now Maharaj, tell me. Сейчас Махарадж, Шипат Бхактиданта Вишнудайта Махарадж, еще раз расскажет нам о важности следования Экадеши. Записывайте в своей тетрадочке. Это scientifically origin, right? Origin, right? Science. So, Maharaj told me to explain why we observe Ekadashi. So Ekadashi means the 11th day. 11th day in the lunar cycle. Our body has different proportions of water. Brain has about 80% water. Blood is almost 90% water. Bones also have 40-50% of water. Heart has 60-70% water. So there is varying degree of water in the body. And the moon has different phases, and the moon affects the water reservoir. So when there is actually new moon day or full moon day, then there are huge waves in the ocean. So similarly, when the new moon day comes or full moon day comes, our body is highly agitated. And Maharaj, I need to translate. Я постараюсь говорить помедленнее. Итак, Экадеши – это 11-й лунный день. Если рассмотреть на строение, состав нашего тела, то каждая часть нашего тела имеет разную концентрацию воды. Итак, в мозгу человека около 80% состоит из воды. Кровь около 90%, сердце около 60-70%. И в зависимости на то, какая пропорция воды, этот орган испытывает такое влияние Луны. Новолуние и полнолуние особо сильно, в новолуние и полнолуние особо сильно можно видеть воздействие Луны. В это время во все водоемы, вода из водоемов поднимается выше своего уровня. Это можно видеть и на озерах, и в океане. В океане появляются в новолуние и полнолуние очень сильные бушующие волны. И точно так же это в Луна воздействует на наше тело в разные пропорции. So when we take grains on the Ekadashi day,
then those grains go in our belly and they absorb all the water and they become like sponge. And that water is retained in our body till full moon day or new moon day, 4 days later. And that will increase the quantity of water in the body. Increase. Когда мы принимаем grains, когда мы принимаем зернобобовые, то они очень сильно впитывают в себя воду сначала в нашем желудке, потом они в то время, когда... How long they stay in the body, you said? Они будут подобно губке, которая впитывает воду, и задержится в теле на 3-5 дней. И, соответственно, тело, уровень воды в теле очень сильно повышается. От того, что если человек вкушает на икадыши зернобобовые, у него появляется воды в последующие дни, да, будет такая тяжесть, наполнение воды в теле. So then this, when the quantity of water in the body will increase, then the mind will be disturbed. Because in Latin they say that this person is lunatic. Lunatic, the word lunatic comes from the word luna. Luna is actually Latin word for the moon. So it means that the craziness induced by the phases of the moon, that is called lunacy. Из-за увеличения воды и негативного влияния Луны у человека могут происходить различные виды лунатизма. Вот если, например, если человек больной этой болезнью, это именно усугубляется в полнолуние или новолуние. То есть, когда у человека вот эта вот нагрузка воды идет, то не просто лунатизм, а все любые виды безумия, наваждения, иллюзии, все это в человеке проявляется в дни новолуния и полнолуния. То есть он не может чисто воспринимать мир, понимать окружение. So therefore, if you go to any hospital, you'll see that most of the people, they die on new moon day or full moon day. Именно поэтому в больницах можно видеть по статистике, что большинство смертности приходится именно на новолуние и полнолуние. Also, the police station, you can see the crime rate. Если вы посмотрите статистику криминальную, то вы увидите, что тоже большинство преступлений идет на новолуние и полнолуние. Большинство убийств совершается на новолуние и полнолуние, когда человек под наваждением находится, под влиянием наваждения. Потому что очень сильное влияние идет, возбуждение ума на новолуние и полнолуние. So therefore, if you don't take grains 4 days before, means on Ekadashi day, then will remain very healthy. Поэтому, если человек не принимает зернобобовые на 11-й день, он остается свободным от этого негативного влияния. У него нет этого переизбытка воды в те дни опасные. Все болезни в этом мире, Махарадж говорит, от того, что люди просто не следуют Экадаши. Махарадж говорит, если люди будут следовать Экадаши, отпадет необходимость в больнице иметь. То есть, если вы пойдете к доктору и скажете, о, доктор, я болею, у меня кашель, у меня простуда, то доктор вас скажет, прими вот лекарство терамасин. То есть, он игра слов на английском, ты страдаешь в результате своих грехов. So therefore, today is Ekadashi day means all the sins have entered the grains. The sin of killing the mother, sin of killing the father, sin of killing baby, and all bad sins have entered into the grains today. Также Писание объясняет, что сегодня в этот день Экадаши весь существующий грех, такие как убийство матери, убийство родителей, убийство, самые страшные грехи, все они входят в зерна, все в зернобобовое, и те, кто их принимает, они становятся повинны в этом грехе. Many people they think that the diseases that come from bacteria and viruses. Actually, bacteria and viruses are not the cause of disease, because bacteria is everywhere. Not everyone gets TB. Virus is everywhere. Not everyone gets HIV. So, because it is
Некоторые люди считают, что именно бактерии, вирусы обуславливают наши болезни. Но это неправда, потому что эти бактерии, вирусы находятся везде, но тем не менее не все ими заболевают. Заболевают те, у кого на это соответствующие грехи. So it is important that we don't take grains on the Ekadashi. Madhvacharya, he has told that varam samatrugamanam, varam govansa bhakshanam, varam surapanam ekadashyatu anna bhakshanat. There are three grave sins in this world. Graves? Very serious sins. Madhvacharya говорит, есть три великие греха в этом мире. To have sex with your own mother, number one. To drink liquor, number two, and to kill a cow and eat the flesh of a cow, number three. These are the most grave sins in this world. Самые три великих греха в этом мире. Первое – это спать со своей матерью. Второе – это пить алкоголь. И третье – убивать корову, есть ее плоть. So, among these three sins, these sins are very serious. But to eat grains on Ekadashi is even more sin. И Мадхвачарья говорит, да, это очень суровый грех, грехи, но есть зерно бобовое в день Экадаши, это еще более суровый грех. Мадхвачарья is telling that better to commit these three sins rather than eating grains on Ekadaši. Мадхвачарья говорит, лучше уже эти грехи совершить, чем есть зерно бобовое на Экадаши. Also there are many people are suffering from many problems like obesity, joint pain. So these problems they are relieved by following Ekadaši. Obesity means? Like fatness. Многие люди страдают от полноты, от болей в составе. Все это легко уходит, просто преследование Экадаши. Our digestive system receives a tremendous rest when you don't take grains on Ekadaši. Our digestive system must be given some rest. Кроме того, наша система пищеварения – это тоже определенность машина, которой нужно давать отдых для того, чтобы она хорошо работала. Вот Экадаши – это тот замечательный отдых, в котором она не используется практически. Also, all over the world, people are hungry. About 50% of the people in this world are not getting enough food to eat. А также очень много людей в этом мире голодают. По статистике, около 15% населения не имеют достаточно пищи для своей жизни. So, if you imagine all the people of this world, billions and billions of people, 3-4 billion people, they observe Ekadaši, then there will be no grains consumption that day. All that grain that is saved can feed the rest of the people who are hungry. И поэтому, если бы люди последовали Экадаши, то вот это неиспользованное зерно хватило бы прокормить им голодных. So therefore, in Karnataka, Dandi Maharaj preached to one doctor. He's a disciple of ISKCON devotee, Jaipadak Maharaj disciple. But that doctor now started recommending even Muslim patients to do Ekadaši for joint pain, arthritis, cholesterol. So now his Muslim patients of that doctor, they are doing Ekadaši. Вот Данди Махарадж в Бангалоре разговаривал с одним доктором, который является учеником Джай Патаки Махараджа. И он работает доктором, он всем, вне зависимости от их религии, советует следовать Экадаши для того, чтобы они избавились от своих болезней. So therefore, all people can do Ekadaši. The benefit of Ekadaši is transferable. You can give it to someone else who's suffering, and that person will become free from suffering. Кроме того, вот этот результат, плод следования Экадаши можно даже подарить другому человеку, чтобы ему это принесло духовное благо. There was one Mataji, she was disciple of Gurudev. So one time she came to Gurudev and told Gurudev that I see one cow. She is suffering so much, old cow, but diseased and not dying, but she is suffering. Then what should I do to help her? And Gurudev said, because that cow has some karma, you remove that karma by giving her the fruit of one Ekadaši. So that Mataji went and she promised that cow that I will give the benefit of one Ekadaši. And immediately that cow felt relief and left this world. Однажды одна женщина пришла к Гурудеву и сказала, Гурудев, я видела на улице умирающую корову, которая все не может оставить тело. Она очень сильно мучается. Как можно ей помочь? И тогда Гурудев сказал, ты можешь пожертвовать одной из своих Экадаши. Тогда женщина вернулась к корове и сказала, я обещаю тебе, что я даю тебе один свой Экадаши. Тогда корова
корова очень легко оставила свое тело и ушла без мучения. Also these days there's big problem divorce. People are getting divorced. So because the wife is not liked by the husband, husband is not liked by the wife, then they separate. But that is one simple problem. If the wife follows Ekadashi, husband will never leave her. А также в этом мире очень много разводов. Люди расходятся, потому что теряют интересы друг к другу. Махарадж советует женщинам, говорит, если женщина следует Экадаши, муж ее никогда не оставит. One time Radharani, she was there with Draupadi. So Draupadi asked for Radharani that Krishna likes so many gopis, hundreds and millions of gopis are there, but he likes you most. Why he likes you most? Then Radharani said, I do Ekadashi, so he likes me most. I don't know. Where is this story? From Purana. From Purana. В общем, в одной из Пуран написана история. Однажды Драупади спрашивает Радхарани, «О, Рады, у Кришны так много гопи, почему он тебя любит больше всего?» Радхарани отвечает, «Потому что я следую Экадаши». Драупади said, I have five husbands, and each husband has two wives. Arjuna has Subhadra and myself, Yudhishthira has one more wife, Bhima has many wives. So every my husband has at least one extra wife. So I have so much competition, how can I control my husband? And Radharani said, you follow Ekadashi. So Draupadi asked, how many Ekadashis are there in the month? Then Radharani said, there are two Ekadashis. One is in the bright fortnight and one is in the dark fortnight. И Радхарани, и Драупади тогда говорит, вот у меня пять мужей, но у них еще есть еще жена, то у Арджуны, у Бимы, у других. Говорит, я всегда нахожусь, мне сложно управлять ими всеми. И тогда Радхарани сказал, ты просто следуй Экадаши. Тогда Драупади спросил, сколько Экадаши? Говорит, в каждом месяце два Экадаши. На убывающую и на восходящую луну, 11-й день, лунный день. Then Draupadi asked, which Ekadashi is more powerful? One which comes in the dark fortnight or one which comes in the bright fortnight? Тогда Драупади спрашивает, а какой Экадаши более могущественный, на убывающую или на возрастающую луну? Then Radharani told that both Ekadashis have the same power, because just like a black cow will give the white milk and a white cow will give white milk, so both cows give the white milk, so similarly both Ekadashis have the same power, you should observe both Ekadashis. И Радхарани сказала, что у обоих Экадаши одинаковая сила, точно так же, как черная и белая корова дают одинаковое белое молоко. Ekadashis are different types of Ekadashis, like Putrada Ekadashi. If you don't have any son, then if you observe the Ekadashi and pray to Lord Krishna, you'll get a very nice son or a very nice daughter. So Ekadashi can fulfill all your desires. Итак, есть разные виды Экадаши. Например, Путра Экадаши, он преследование которого он дает получение сына, рождение сына. Есть другие виды Экадаши. Also Ekadashi day, if you chant Harinam, then one mala on the day of Ekadashi is thousands and thousands of times benefit than other days. Кроме того, один круг Харинама в Найкадыше равняется тысяче другим в другой день. Krishna had 16,108 queens, but from every queen he begot 10 daughters and one son, 10 sons and one daughter. Everyone had 11 children, because Krishna likes the number 11, Ekadashi. 11, Ekadashi means 11, so everyone was given 11 children only. Кришна очень любит число 11, этот 11 лунный день Экадаши. Когда Кришна был в Двараке, у него было 16108 жен. И у каждой жены было 10 мальчиков, одна девочка. One time, actually one Bhagavad Katha was going on, one place. And they were after Ekadashi day Bhagavad Katha was going on. And all Hindus were honoring grain prasad. Because even Hindus don't follow Ekadashi so much. But two Muslims came to hear Bhagavad Katha and they were telling, we don't want to eat grains on Ekadashi, today we are observing Ekadashi. The Hindus said, you are Muslims and you are not even taking prasad today. How come you are not taking prasad? Hindus asked. Однажды, когда была Бхагавад Саптаха, то люди, которые следующие религии хинду, слушали ее и хотя они знали про Экадаши, они не следовали Экадаши. Тут пришло двое людей из другой религии, которые стали следовать Экадаши. Как это получилось? Вы же мусульмане, вы не следуете Экадаши. Почему вы следуете Экадаши? The Muslims told that
We saw firsthand how important is Ekadashi. So we are two rickshaw wallahs. We draw the rickshaw. One day we are very busy transporting luggage from here to there. Till morning, till night, we did not eat anything. We did not even drink water. And that day we died and we were taken to Yamaraj. Одна, мы, говорит, мы на собственном, в собственной жизни убедились о могуществе Экадаши. Однажды, когда мы везли очень большой груз, мы бы так устали, были так заняты, что мы в течение дня не принимали ничего из пищи, из еды. И в тот день так получилось, был происшествие, несчастный случай, когда мы оба умерли. Мы попали в царство Бога смерти, Ямараджа. And we saw that people, there were many sinful people there. The Yamadutas, they were drowning them in the boiling oil. Some were beating them so hard and they were screaming everywhere. And when we saw this, we almost fainted. It was so much painful. Punishment was given. Мы только издалека увидели, что происходит там на Ямалоке, о том, что одних бросают в кипящее масло, других избивают, и все истошно кричат, что от одного такого вида мы потеряли сознание. So then Yamadutas asked Yamaraj, we have brought these two Muslims, which boiling oil we should put them in, or we should maybe make them eaten by some animals alive, or shall we just saw their body into half, what punishment we should give, or we should give to them? И тогда Ямарадж, слуги Бога Смерти, стали спрашивать у него, что теперь делать с этими двумя грешниками, которых принесли, в какое мясо их бросить, на какие куски их порезать и так далее. Yamaraj said, no, no punishment for them, we should send them back to the earth. Because since morning, today's Ekadashi, they have not taken even water. All their sins are gone. They have increased their lifespan also. И тогда Ямарадж сказал, нет, этих людей трогать нельзя. Вам нужно вернуть их обратно в их тела. Я увеличу их продолжительность жизни. Потому что вчера был Ekadashi, они весь день постились, из-за чего все их грехи стали прощены. So therefore, these Muslims, they were saved from torment of Yamaraj. And hell, because they observed unknowingly Ekadashi. So they were also observing later on. Испытав такое, они обрели полную веру в Экадаши и следовали им всю жизнь. Экадаши тити ки. So you know our Rishi Munis, they are busy scientists. You know, they are why keep this Ekadaši after 15 days? What is the reason? They are necessary. You know, without your good health. You cannot do any bhajan. Necessary your health, everything okay. So Rishi Muni, so there after 15 days kept some breath, Ekadashi keep this. Наши Риши Муни заложили глубокую науку, эту мудрость для нас. Зачем? Они знают, что нам нужно здоровье. Для баджана, для служения Богу нужно хорошее здоровье. И для того, чтобы оно было хорошее здоровье, поэтому они заложили для нас следование Экадаши. Yeah, like this, some boy go to school, but 7 days, one day, Sunday, there is a holiday. Yeah, например, Sunday. Если детей дают в школу, они учатся там 6 дней, но 7-й это им дают в качестве отдыха, это необходимо. Why they want to keep holiday? In the 7 days, go and study, a nice study. Зачем дают этот выходной? Мог бы 7 дней учиться. Well, no, not study. This brain becomes crazy. Если ребенка заставляют учиться все 7 дней, он просто станет сумасшедшим. And also when go to school, when I go to school, there are 8 period. You know, there are 40. And between also 2 times give the recess. 2 times, you know, 1:30, 1:10. This is 8 period. Between also some time also. И само обучение в течение дня по расписанию предполагает там определенные переменки для того, чтобы ум не перегружался, у него был отдых. Yeah. Mind when become free, then possible can catch something. Только когда ум имеет определенный отдых, только тогда он может что-то обретать следующее. And when somebody going office with their working. One week the holiday there. И люди работают, им тоже дают выходные для этой цели. Yeah, so like this body also machine, always the working. So our scripture telling after 15 days becomes some holiday of this. Наше тело, которое у нас есть, это тоже определенное. Ему тоже нужен отдых, чтобы оно работало лучше. Yeah, any machine, computer, any machine, if to continue, if it did not have rest, continue working, what happening? She not doing long days. Если любую машину damage.
Если любую машину эксплуатировать без остановки, она очень быстро придет в негодность. Поэтому предназначено определенное руководство по пользованию, так, чтобы ей давать отдых. So our Rishi Munis, they are telling no. After 15 days, our senses give some holiday rest there. Именно поэтому Риши Муни объясняет, что в следовании Кадаши это очень важно. Yeah. Now you are listening. Now coming question. You can another day you can do rest. Why give senses this? You know this. Ekadashi then they go rest. Why? Ну хорошо, тогда можно задаться вопросом, но почему бы тогда отдыхом не выбрать другой день? Почему именно этот день выбирают отдыхом? Oh, so they are everybody give this is the example. This is scientifical how this is the what this is the moon affect with the water. Mm-hmm. You know who are very close to oceans, which house they are no. When they come this 11 days, Ekadashi day, now slowly this wave little bit more, and this Dvadashi more, Tridashi, and Purnima day is a complete big wave is coming, and this is the you know high tide, this water comes very or high. Если бы вы жили на берегу океана, вы бы увидели, как с 11 по 15 лунный день, как каждый день сильно увеличиваются волны и появляются порывистые такие ветра. So you can look if the what telling gutan dard from our gutan kya bolte giant pain we have some giant pain and their pain here they can look when the ekadashi day little will become more. Dvadashi little bit more than Tridashi little more. Tridashi Purnima day very pain you cannot sleep night time. А те, у которых болезнь сустав, они на себе могут видеть, как у них изменяется болезнь состояния с 11 по 15 день, там на 11, на 12 еще больше, на 13, на 14, на 15 это просто максимальное болевое состояние. Yes, so Rishi Muni there keep some rule day of Ekadashi. If you take this is the roti, chapati, grain, what happens is and more water. How much water coming this body, then this moon affecting more then more disease. If this day particular simple thing, you know, then what happening? Not this this is the not make more affect your body. Если человек на 11 лунный день воздерживается от зерна бобовых, то он спасает себя от этого переизбытка воды и от этого негативного состояния, которое отразится на его теле в последующие дни. Но если человек принимает зерна бобовые, то он усугубляет все свои болезни. Yeah, so our India mostly with the widow woman, most they are telling must follow the Ekadashi. Why? If they are not follow Ekadashi, then this is the what happens this day of Ekadashi coming more lust is the coming this year. And slowly increase, you cannot control, so telling must you can follow this Ekadashi. А также особенно предписано это следование Экадаши женщинам, которые живут одни, или вдовам, как вот по индийской традиции. Потому что если женщина не следует Экадаши, то в последующие дни, с 11 по 15, у нее очень сильно появляются вот это страсти к противоположному полу, что, с которой она не может бороться. Yeah, mostly you can say ladies mind, you know, Ekadashi is a Purnima, so they have a lot of chichidapan. They are very much complaining. И женщины часто приходят жаловаться на 15 день о том, что им плохо, что у них проблемы с умом. Yes, so what is our scripture they are gave, you know, they are follow this is everything, the science, everything this is. Все, что дали нам наши Риши и Муни, все имеет глубоко научную основу. Хорошо. Хорошо. Вы рекомендуете полностью отказаться от еды и воды в этот день? Вы ели бы зерно бобовое, ладно? Или это связано исключительно с... Махарадж, я прошу говорю, утрадан. Махарадж, why it is recommended completely to be... not to take any food. Why it is better not to take any food? We can just not to take some grains, but why no? It is better not to take any food and drink. Actually, the body needs complete rest. Because digestive tracts are so burdened. Every day pizza, idli vada, dosa, sambar, medu vada, uttapam,
Boys and enough is enough, you know. They don't know all these dishes. They will know when they come to India. So the body says enough is enough, you know. So it should be given complete bed rest. Then the digestive secretions will happen nicely. And there are three doshas in the body, the kapha, vata and pitta. The kapha, bile and mucus and this air. These three elements will be balanced properly. And excessive bile will come in the morning out from the body, then acidity will reduce. So all these problems are there, they will be automatically solved. In Ayurveda it is told, langanam paramopaya. The best is completely abstaining from food is the best means of, you know, see the animals. Like the animals, if they are sick, they don't eat anything, the dogs and cats. They just sit there, they also have intrinsic knowledge. Воздерживается, чтобы не задействовали пищеварение, систему пищеварения. Он говорит, наша аюрведа описывает тело с помощью трех составляющих капха, вата, пита, то есть составляющие из слизи, воздуха и огня. Так вот, если человек воздерживается от пищи и воды в день Экадеши, у него даже если была разбалансирована эта система, которая привела к тем или иным болезням, она во время этого сухого поста снова восстанавливается баланс. И говорит, что, например, если у вас какая-то кислотность повышенная, или у вас слизи много, или еще как-то, вы сами можете посмотреть, что если воздерживаетесь на Экадеши от пищи и воды, то у вас после этого сразу восстанавливается этот баланс. Если человек принимает различные, Махарадж перечислил различные блюда, я говорю, все равно вот тут таких нету, вообще все посмеялись над этим, то после всех этих сложно перевариваемых блюд нужен обязательно отдых для тела. Also there is detoxification aspect of it. А также учитывать нужно аспект детоксикации тела. Because we are taking so much caffeine. Caffeine, we drink coffee, we got caffeine in our body. We took tea, we have a tannin toxin in our body. We have smoked tobacco, so the nicotine has gone inside the body. Then also other chemical dependencies we had. Then all those drugs are accumulated in the body. So also we take antibiotics, that toxics are also in the body. And we have taken onion and garlic, there are 20 different toxins, they are also in our system. So the only way you can get rid of them is observe Ekadashi. Without even water, then all toxins will come out. But next day morning, when you do Paran, you should take a little bit warm water with some pepper and some lemon water. Then you drink that, everything will be flushed out. Maharaj говорит, самый легкий естественный способ детоксикации тела – это воздержаться от пищи и воды в течение Экадаши и на следующий день утром выпить теплое стакан теплой воды с перцем и лимоном. Тогда все то, что, например, принималось в качестве кофе, кофеина, чая, кофе, танина, лука, чеснока, те химические препараты, которые принимались, табак, который курился, все эти токсины, они естественным образом выходят из тела. В стакан теплой воды с черным перцем и лимоном. И вы почувствуете себя моложе, просто свободнее. Тело будет, вы чувствуете, будете себя здоровее. Это на следующий день? Да, на следующий. Also, when you don't eat, during daytime, night time you cannot sleep. So your chanting will increase. Так как вы будете голодны и спать вы не сможете, будете что делать? Мантру повторять. Получите двойное благо. Сегодня мы без обеда, думаю.
Тидхи – это определенное время, когда учитываются определенные отрезки периода с точки зрения астрологии. То есть экадаш начинается, тидхи начинается, экадаш заканчивается, тидхи заканчивается. Скажите тогда, пожалуйста, географически это везде по-разному? Да, потому что везде по-разному, со созвездия, как бы с разных сторон, но по-разному. Actually, that is Dashami, the 10 day, those who do seriously, especially in Madhva Sampradaya, do night of the Dashami. They don't take anything. Mm-hmm. Only morning they take something, night they don't take anything. Mm-hmm. Ekadashi day, absolutely not even water, not mm-hmm. even charanamrita. Mm-hmm. And maybe charanamrita little bit. But Dwadashi day, they take charanamrita, take prasadam in the morning, no prasadam in the evening. This is a very serious Ekadashi which is done by many people. В Мандра Сампрадайе там более строго следуют Экадыши. Там за день до Экадыши пища не принимается, то есть утром они кушают, вечером уже не кушают, чтобы жило было пустое. Потом следуют на сухую Экадыши, потом на следующий день тоже они кушают, и потом тоже дают какую-то передышку телу. So when on Dashami day you pray to Krishna that tomorrow I'm going to do Ekadashi, give me strength. So that prayer also I have in Hari Bhakti Vilas, Sanatana Goswami has mentioned that. Dashami, это 10-й день, можно молиться Кришне о том, чтобы он дал силы правильно следовать Экадаши следующему дню. Those who want to discuss more elaborately, they can come. There's a 200 page book on Ekadashi. Со своим переводчиком. Мадвачарья. Thank you.